par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Скажи, я рад тебя видеть на этом месте. Dis-lui que je suis content de te voir dans cet endroit. И для меня честь сегодня Pour moi, c'est un honneur будет находиться рядом с тобою d'être à côté de toi и прославлять нашего Господа. et de glorifier notre Seigneur. Аминь. Amen. И когда ты сегодня пришел на это место, Et quand tu es venu dans cet endroit aujourd'hui, посмотри, что в твоем сердце. regarde qu'est-ce qui est dans ton cœur. Потому что написано в Библии: «Все дышащее да славит Господа». Parce que la Bible déclare que tout ce qui respire glorifie l'Éternel. Я знаю, что у нас всех есть свои заботы, переживания в течение недели, работы, семьи. Je sais que nous avons tous nos occupations pendant toute la semaine. On a passé, on a la famille, on a ce qu'il faut faire. Но вы знаете, что включает в себя понятие слова «хвалить»? Vous savez qu'est-ce qui veut dire, qu'est-ce qui rentre dans le mot, le verbe glorifier? Хвалить – это открыто, публично заявлять о каких-то качествах какой-то личности. Их как бы делать это всеобще, я не знаю, как подобрать слово, всеобщеизвестными. Et glorifier veut dire déclarer de façon publique les éloges d'une personnalité. Поэтому у нас всегда есть за что хвалить и славить Господа. Voilà pourquoi nous avons toujours de quoi nous pouvons glorifier notre Seigneur. И когда мы приходим на это место в центре объекта, в центре нашего обожания, не наши проблемы, Et quand nous venons dans cet endroit, Не ce наши qui doit être переживания. central, ce n'est pas nos sentiments. наш центр обожания – это наш Господь. Notre centre d'attention, c'est notre Seigneur. И когда Он центр твоего поклонения, тебе легко Его хвалить и славить. Et quand il est le centre de ton adoration, il est beaucoup plus facile pour toi de le glorifier et de l'honorer. А что такое поклоняться? Ça veut dire quoi adorer? Поклоняться – это когда ты, несмотря на какую-то ситуацию, ты даешь приоритет чему-то или кому-то. Adorer, c'est quand tu ne regardes pas dans tes circonstances, tu donnes ce temps à une personnalité ou bien à Dieu. В данном случае это наш Господь. En notre temps, c'est notre Seigneur. Скажи, наш Господь достоин. Notre Seigneur mérite cela. Наш Господь достоин славы. Est-ce que notre Seigneur mérite la gloire? Аминь. Amen. Потому что Он достоин, во-первых, часто, да, мы слышим, Он нас спас, Он искупил наш грех. Oui, souvent nous entendons que oui, il nous a sauvés, il nous a rachetés de nos péchés. Но если всегда напоминать о себе, что такое грех, S'il faut se répéter en soi-même, c'est quoi le péché? написано, кто кем побежден, тот тому и раб. Et il est écrit, celui par quoi il est vaincu, il est l'esclave de ce qu'il a vaincu. То есть, когда мы были без Господа Иисуса Христа, Quand nous мы étions были dans в le рабстве. Seigneur, nous étions dans l'esclavage. Вы только задумайтесь, слово «рабство» – это то состояние, когда с тобой могли делать все, что захотят, и как захотят, и имели всю твою жизнь. L'esclavage, c'est un état là où on détient, on est propriétaire de ta vie, on fait tout ce qu'on veut de toi. И Господь Иисус освободил нас от всего этого. Et le Seigneur Jésus-Christ nous a libérés de tout cela. И честно, можно я вас немного пожурю? Et s'il vous plaît, est-ce que je peux encore un peu То plus есть en мы с parler? прославлением, когда мы здесь прославляем, невольно мы видим, как церковь, она поклоняется. Et nous, quand nous sommes ici en train d'adorer le Seigneur, nous pouvons regarder dans la salle comment l'Église est en train d'adorer. Я знаю, есть какие-то ситуации тяжелые, когда тяжело славить. Je sais qu'il y a des situations difficiles parfois qu'on Но traverse, я qu'il не est difficile думаю, что d'adorer. каждое воскресенье. Mais je ne pense pas que ça doit être chaque dimanche ce genre de situation. Встань, подними Mets-toi руки к debout. своему Господу, Et lève tes mains vers le Seigneur. улыбнись, Souris, потому что Он достоин этого. parce qu'il mérite cela. Я думаю, Бог, Он заслужил ваши улыбки. Et je pense que Dieu mérite votre sourire. Ему не надо этого заслуживать, Он просто ждет наших сердец. Il n'a pas besoin de le mériter cela, mais il a besoin juste de nos cœurs. Он знает ваши проблемы, Он Il знает connaît ваши vos переживания, problèmes. потому Il что ваши connaît vos молитвы sentiments. каждый день перед Ним. Parce que vos prières sont chaque jour devant lui. Но этот день Он отделил для того, чтобы мы приходили к Нему и отдыхали в Его Et присутствии. ce jour, il a mis de côté pour que nous venions chez lui et que nous soyons avec lui en Jésus-Christ. Ну, расправь свои плечи.
Essaie un peu de redresser Подними tes свои épaules. глаза на Него. Élève tes yeux vers le Seigneur. Подними свое сердце и начни прославлять Его. Élève ton cœur et commence à le glorifier. Аминь. Amen. Встанем на наши ноги. On se met debout. Господь, Ты достоин. Seigneur, tu mérites. Господь, мы благодарим Тебя за этот воскресный день. Seigneur, nous te remercions pour ce jour dominical. Мы благодарим, что Ты искупил нас от греха. Nous te remercions parce que tu nous as rachetés des Ты péchés. искупил нас от смерти. Tu nous as rachetés de la mort. Ты нас назвал своими. Tu nous as appelés les siens. Господь, мы часто, как маленькие дети, часто можем жаловаться, переживать. Seigneur, sur nous comme des petits enfants, nous venons à toi, nous demandons des choses. Но в псалмах говорится, что унываешь, душа моя. Et dans le psaume, il dit, qu'est-ce qui est dans mon cœur? Благослови, душа моя, Господа. Que mon âme bénisse l'Éternel. Не унывай, Et que mon âme ne puisse ибо pas вся être diligente. внутренность твоя. Et que tout mon intérieur, Святое имя que ton Господа. nom saint. Господь, мы благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Ты достоин. Tu mérites. Ты держишь вселенную в своей руке. Tu as tout l'univers en tes mains. Господь, Ты сказал, что мы орлы. Tu as déclaré que nous sommes Как орлы мы des можем aigles. расправить крылья и парить над всем этой Comme суетой, les- заботой и переживаниями. Comme les aigles, nous pouvons étendre nos ailes pour aller au-dessus de toutes ces situations. Господь, Ты не создал нас курицами, которыми копаются в земле и только смотрят вниз. Tu ne nous as pas créés comme des poules que nous sommes en train seulement de marcher par Может, terre, это regarder par было, la terre. когда мы не знали Тебя. Et cela peut-être était quand on ne te connaissait pas. Но Ты сказал, посмотри, дитя мое, вот то, что я тебе даю. Et tu as dit, mon fils, regarde ce que je te donne. Это мое царство для тебя. C'est mon royaume pour toi. Это праведность, мир и радость в Святом Духе. Et c'est la justice et la joie dans le Возьми это Saint-Esprit. даром, Prends я cela. даю это тебе через Сына Моего. Je te donne cela au travers de mon fils. Не грусти, не переживай, рядом с тобою. Ne sois pas dans la tristesse, je suis à côté de toi. Господь часто напоминает, Дух Святой, я прошу невесте своей напоминай. Souvent, le Saint-Esprit nous rappelle que nous Насколько parlons Ты велик, Господь, в нашей жизни. comment tu es grand dans notre vie. Насколько великую вещь Ты сделал. Не просто спасение избавил от греха. Tu as tellement fait de grandes choses, pas juste le salut, mais le rachat des Ты péchés. можешь это открыть только Духом Твоим Святым. Et tu peux nous le révéler seulement au travers de ton Saint-Esprit. И, дорогой Господь, Cher Saint, мы просто говорим Тебе Seigneur, спасибо. nous te disons merci. Вот оно наше сердце. Voici notre cœur. Вот оно наше тело. Voici notre corps. Наша жизнь, оно пред Тобою, как Notre чистая книга, и ничего не скрыто от Тебя. Est devant toi comme un livre qui est ouvert et rien n'est caché. И скажи себе сейчас, И я dis принимаю à toi-même. решение сейчас славить и хвалить Тебя. Je prends la décision maintenant de le Потому что Ты glorifier. мой целитель, Parce que tu es mon guérisseur. Ты мой пастор, Tu es mon pasteur. Ты мой Господь Tu обеспечитель. es mon Seigneur qui s'occupe de moi. Ты, Господь, мое знамя и моя победа. Et tu es le Seigneur, ma connaissance et ma victoire. И я знаю, что бы ни происходило в жизни, Je sais peu importe ce qui va arriver dans la vie. ничто не заберет из Твоей руки меня. Rien ne pourra me prendre entre tes mains. Господь, спасибо Тебе. Seigneur, je te remercie. И я в этом дне Et en ce jour, принимаю решение славить, поклоняться Тебе. je prends la décision de Хвалить t'adorer, Тебя, de te какой Ты glorifier, замечательный, de te dire какой Ты comment tu es bon, милостивый, comment tu es le Dieu какой Ты compatissant, любящий. comment tu es le Dieu qui Это мой est. Господь. C'est mon И я Seigneur. благодарю Тебя, Et Господь, je за te все. remercie, И Seigneur. величаю Тебя за все. Et je t'élève pour toi. Аллилуйя. И мы Alléluia. благословляем, Господь, сегодня служением. Et nous bénissons ce culte, Seigneur, aujourd'hui. Мы благословляем Слово. Nous bénissons la Мы parole. ожидаем от Тебя, Nous attendons что de ta это part. Слово, оно просто будет проникать верою в сердце. Et que cette parole va rentrer dans nos Оно cœurs. будет изменять. Elle va nous changer. Оно будет обличать. Elle va nous Оно donner des будет instructions. утешать. Elle va nous donner le И calme. мы просим, Господь, все, что Ты задумал, Et nous demandons que tout ce que да tu as prévu, совершится оно. que cela Потому s'accomplisse. что написано Божье благословение. Parce qu'il est écrit les bénédictions Оно de Dieu. обогащает Elle и enrichit никогда с собой печали не приносит. et n'amène aucune И tristesse. мы просим, благослови это служение своим Et благословением. nous demandons de bénir ce culte Во avec имя des Иисуса bénédictions Христа. au nom de Jésus-Christ. Мы благословляем эту страну, Nous bénissons ce pays, эту землю, Господь. cette terre, И Seigneur. просим милости и мира этой Nous земле. demandons ta grâce Во et имя la Иисуса paix dans cette Христа. terre au nom de Jésus-Christ. Благодарение Тебе, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Аминь. Amen. И, детки, выходите. Сегодня что-то я их мало вижу. Но кто есть, выходите, будем Les enfants, благословлять. venez, nous allons prier pour vous. Vas-y. Аллилуйя. Alléluia. Вот кто умеет радоваться, да?
Voilà qui peuvent être dans la Поругали, joie. через 5 минут они уже радуются. Voilà ceux qui peuvent être dans la joie. Давайте протянем наши руки. Nous allons étendre nos mains vers nos enfants. Господь, мы благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Мы благодарим Тебя за наших детей. Господь, и мы благословляем, мы верим в силу благословения. Ты сказал, что благословите, будет благословлено Тобою. Господь, Ты дал нам силу слова, Ты дал нам веру, Господь, и мы благословляем их, чтобы их пути, они были на Твоих путях. Мы просим, Господь, чтобы они не ходили на совет нечестивых, не стояли на путях грешных. Господь, но воля их была в Твоей воле, Господь. Они знали Твое Слово. Мы просим, чтобы Твое Слово, оно укоренилось в веру в их сердцах и были путеводителем в их жизни. Чтобы страх Божий, он их удалял от всякого зла. И чтобы они познали и прилепились к Тебе, Господь. И чтобы истина их охраняла и направляла их жизни. Мы благословляем их, Господь, и говорим, что будет велик мир у них, потому что будут научены Господом. Аминь. Alléluia. Аллилуйя. Je suis très content de vous voir aujourd'hui. Я очень рад вас видеть сегодня. Que le Seigneur te bénisse, Пусть Бог благословит тебя. qu'il bénisse ton voisin Пусть Он благословит твоего à ближнего, gauche et à droite. слева и справа. Dis Amen si tu es d'accord avec Скажи moi. аминь, если ты согласен со мной. Amen. Et aujourd'hui, nous avons l'opportunité de partager la parole de Dieu avec vous. И сегодня у нас есть возможность делиться словом с вами. Et nous aimerions dire un grand merci au pasteur qui nous a И permis мы de хотим servir, сказать большое спасибо пастору, который позволил поделиться словом. parce qu'il est très important d'être toujours reconnaissant quand Dieu veut t'utiliser. Потому что всегда очень важно быть всегда признательным, благодарным, когда Бог поднимает тебя, использует тебя. Et Dieu va mettre quelqu'un devant toi pour te montrer le chemin. Бог всегда поставит кого-то перед тобою для того, чтобы показать тебе путь. Et voilà pourquoi nous remercions le pasteur qui nous donne cette Вот possibilité. почему мы благодарим пастору, который дает нам такую возможность. Évidemment, nous remercions le Seigneur d'être le canal par lequel le Seigneur va nous bénir. Конечно же, мы благодарим Господа за то, что Он будет каналом, через который Бог будет нас благословлять. Dis Amen. Скажи аминь. Amen. Et je suis très content une fois de plus de voir chacun d'entre nous. Я еще раз очень рад видеть каждого из вас. Nous nous sommes préparés pour venir à la maison de l'Éternel. Мы готовились, чтобы прийти в Дом Божий. Nous avons préparé également nos cœurs. Мы также приготовили свои сердца. Je sais que le Seigneur a une parole pour toi et pour moi. Я знаю, что у Господа есть слово для меня и для тебя. Peut-être ce n'est pas pour toi, mais c'est pour ton voisin. Может быть, не для тебя, но точно для твоего ближнего, который рядом с тобой. Amen. Аминь. Mais moi, je sais c'est pour moi aujourd'hui. Но я точно знаю, что это слово для меня сегодня. Vous savez, la parole de Dieu déclare Вы знаете, Слово Божье говорит, que quand Dieu envoie une parole, что когда Бог посылает свое слово, la parole ne vient pas et puis elle repart à Dieu comme ça. Elle fait toujours quelque chose. она не приходит так, и после не возвращается так. Она всегда что-то совершает. Et si Dieu nous permet de partager la parole aujourd'hui, И если Бог позволяет нам сегодня делиться je словом, suis absolument sûr я убежден, я уверен, et que Dieu veut que tu puisses entendre cette parole. что Бог желает, чтобы ты услышал это слово. Ce n'est pas par hasard. Это не случайно. Parce qu'il veut t'amener, toi et moi, quelque part. Это потому, что Он желает привести тебя и меня на какое-то место. Si tu es d'accord avec moi, dis Amen. Если ты согласен со мной, скажи аминь. Alors, le thème de la prédication d'aujourd'hui, А тема нашей проповеди сегодня, c'est faire toutes choses belles en son temps. тема сегодняшней проповеди – сделать все прекрасным в свое время. Amen. Аминь. Ça sonne bien, hein? Так хорошо звучит. Nous tous, on veut faire des bonnes choses, là. Знаете, мы все хотим, чтобы так было. Mais je l'ai pris de la Bible. Но я взял этот из Библии, этот отрывок. Et aujourd'hui, nous allons parler du temps. Сегодня мы будем говорить о времени. Toute la prédication, Dieu va nous éclairer par rapport au temps. В течение всей проповеди Бог будет освещать, Бог будет открывать нам касательно времени. Amen. Аминь. Alors, nous allons lire les passages de base et par la suite, nous allons partager la parole. Мы прочтем базовые стихи, а затем мы будем говорить слово. Comme vous avez compris, aujourd'hui, je vais prêcher sous l'onction de notre pasteur Prisk. Как вы поняли, сегодня я буду проповедовать Par- через помазание, которое у нас в церкви есть. C'est la grâce du papa. Nous, on est dans cette grâce-là. On va continuer dans cette Ту direction. благодать, которую Бог дал нашему пастору нашей церкви, мы идем под этой благодатью. Amen. Аминь. Alors, nous allons lire Ecclésiaste, le chapitre 3, Мы прочтем с вами Экклесиаст 3 главу, du
verset 10 au verset 13. s 10 po 13. Amen. Alors, je vais lire premier verset en français, après on lit en russe, en français et puis en russe. Comme ça, on va suivre tous en même temps. Alors, je commence Ecclésiaste 3, le chapitre 3, le verset 10. Eclesiastes 3 glava s 10 stiha. J'ai vu l'occupation que Dieu a donnée aux fils des hommes pour s'y fatiguer. Видели я эту заботу, которую Бог дал сынам человеческим, чтобы они упражнялись в том. 11. Il a fait toutes choses belles en son temps et il a mis le monde dans leur cœur, de sorte que l'homme ne peut comprendre depuis le commencement jusqu'à la fin l'œuvre que Dieu a faite. Все соделал он прекрасным в свое время и вложил мир в сердце их, хотя человек не может постигнуть дел, которые Бог делает от начала до конца. J'ai connu qu'il n'y a rien de bon pour eux, sauf de se réjouir et de se faire du bien pendant leur vie. Познал я, что нет для них ничего лучшего, как веселиться и делать доброе в жизни своей. Et aussi que tout homme mange et boive, qu'il se jouisse du bien-être dans tout son travail, cela c'est un don de Dieu. И если какой человек ест и пьет, и видит доброе во всяком труде своем, то это дар Божий. Amen. Amen. Je vais lire également le psaume 89, 90 en français. En russe, ça c'est le 89, le verset 10. Я также прочту Псалом 89, 10 стих. Alors, le temps de notre vie, c'est 70 ans. Au mieux, 90 ans pour les plus vigoureux. Et leur agitation n'est que peine et misère, car le temps passe vite et nous en valons. Псалом 89, 10 стих. Дней лет наших 70 лет, а при большей крепости 80 лет. И самая лучшая пора их – труд и болезнь, ибо проходят быстро, и мы летим. Dis Amen. Amen. Nous voyons ce que la Bible nous a déclaré dans ces deux passages bibliques que nous avons lus. Мы увидели то, что Бог говорил в этих двух стихах, которые мы прочли с вами. Et nous allons parler avec vous ensemble aujourd'hui du temps. И мы будем говорить с вами сегодня о времени. Nous allons voir c'est quoi le temps. Мы увидим с вами, что такое время. Et dans la compréhension du temps, И в понимании времени il y a deux sortes de temps. есть как бы два понятия Il y времени. a le temps de Dieu, Есть Божье время, qu'on appelle Kairos, которое называют время Кайрос. et il y a le temps que nous connaissons, qu'on appelle le Chronos. И есть время, которое мы знаем обычно как время, это называется Хронос. Le Chronos, c'est le temps que nous vécons, nous passions avec vous. Хронос – это то время, которое мы проживаем с вами. Amen. Аминь. Alors aujourd'hui, nous allons plutôt voir comment on peut gérer le Chronos. Сегодня мы с вами увидим, как мы можем управлять Хроносом. Amen. Аминь. Évidemment, la question qui se pose, И, естественно, вопрос, который выходит, peut-être tu n'as jamais posé cette question-là. может быть, ты себе таким вопросом не задавался никогда. Il y a des choses parfois qu'on connaît, mais qu'on n'a jamais pensé à cela. Есть много вещей, которые мы знаем, но мы никогда не задумывались сильно об этом. Par exemple, Например, l'amour. любовь. C'est quoi l'amour? Что такое любовь? Le temps. Время. C'est quoi le temps? Что такое время? C'est des choses que nous connaissons. Это то, что мы знаем. On n'a jamais posé la question pour aller un peu en profondeur. Но иногда Qu'est-ce que мы ça veut не dire? настолько сдавали, мы не настолько углублялись, чтобы понимать суть этих вещей, этих понятий. Alors, en réfléchissant par rapport au temps, Размышляя по поводу времени, j'ai compris que le temps, я понял, что время c'est une partie de l'éternité déterminée, de A à Z, que Dieu nous permet de vivre. размышляя о времени, я пришел к выводу, что время – это отрезок вечности в конкретном промежутке. Amen. Je répète encore. Повторяю, Le temps, время c'est une partie, – это промежуток on peut dire de la vie, жизни, мы можем говорить промежуток нашей жизни, que Dieu nous a permis de A jusqu'à Z. который Бог позволил нам от А до Я. Amen.
que tu veuilles ou que tu ne veuilles pas, хочешь ли ты это или не хочешь, que je le veuille ou que je ne veuille pas, хочу ли я это или не хочу, il y a le point A есть точка начала et le point Z. и точка конца. Amen. Аминь. En d'autres mots, Другими словами, on est мы рождаемся, et après on part. и в свое время мы уходим. Amen. Аминь. Personne ne veut entendre qu'on part. Но, конечно, никто не желает слышать, что мы уходим. Mais c'est comme ça que Dieu a fait la vie. Но так Бог сотворил. Dis Amen si tu es avec moi. Скажи аминь, если ты со мной. Amen. Аминь. Alors, donc le temps divise ton passé, ton présent et ton futur. Поэтому время расставляет твое прошлое, твое настоящее и твое будущее. Amen. Аминь. Le temps divise également les saisons dans ta vie. Время, естественно, также расставляет сезоны в твоей жизни. Et dans ma vie également. И, конечно, в моей жизни также. Le temps également nous permet de voir certaines circonstances qui se passent dans notre vie. И время также позволяет нам увидеть некоторые ситуации, через которые мы проходим в своей жизни. Si tu es d'accord avec moi, dis Amen. Согласен со мной, скажи аминь. Amen. Avec le temps, nous pouvons passer des situations difficiles et qui vont nous permettre d'être guéris, comme les blessures par exemple. Иногда, спустя какое-то время, некоторые раны, которые мы имеем, они даже исцеляются. Amen. Аминь. Et si tu as remarqué, И если ты заметил, nous sommes tous différents. мы все отличаемся, Il y a все ceux qui ont des разные. cheveux comme moi, У некоторых есть волосы, как у меня, il y a ceux qui n'ont pas les cheveux, у некоторых вообще они точно il y отсутствуют. a ceux qui sont élancés, Есть те, которые высокие, il y a ceux qui ne sont pas élancés. есть те, которые не очень высокие. Nous sommes de différentes origines. Мы различного происхождения. Nous sommes nés dans tous les continents, peut-être de différents continents, on peut dire. Мы почти что родились в разных континентах. Mais à tout un chacun d'entre nous, Но каждому из нас Dieu nous a donné un don. да, Бог дал определенное Dieu nous a время. fait un cadeau du temps. Бог нам дал подарок времени. Que tu sois né en Europe, Родился ты в Европе, que tu sois né en Asie, в Азии, que tu sois né en Afrique, в Африке que tu sois au Canada, или в Канаде, peu importe, все равно nous avons tous 24 heures. всем нам дано 24 часа. Riche ou pauvre, on a 24 heures. Богатый или бедный тоже нет разницы, 24 Que часа. tu travailles pas, on a tous 24 heures. Работаешь ли ты или безработный, все равно 24 часа. Est-ce que tu as remarqué cela? Ты это замечал? Amen. Il n'y a pas quelqu'un qui a 25 heures. Ни у кого-то нет такого человека, у которого было бы 25 часов. Mais non, la question qu'on se pose, Вопрос, который мы себе задаем. les 24 heures que toi et moi nous avons, Эти 24 часа, которые мы имеем в своем распоряжении, tu as l'impression que c'est peu. тебе кажется, что это так мало. Est-ce que c'est juste moi qui pense comme ça? Вы думаете, что только я так думаю? Hein? Tu penses que si j'avais 25 heures, j'allais tout faire. Тебе кажется, что если бы у тебя будет 25 часов, ты бы успел везде. Mais de l'autre côté, Но с другой il стороны, y a quelqu'un qui est juste à côté de toi, есть кто-то, который рядом с тобой, qui a également les 24 heures. у которого точно так же 24 часа. Il fait tout ce qu'il peut faire. Но он успевает делать то, что он может делать. Parfois, il se repose. Даже ему даже иногда получается отдыхать. Alors, la question qu'on se pose, Вопрос, который мы себе задаем. pourquoi lui, il peut bien utiliser les 24 heures et moi, je ne peux pas? Почему ему удается правильно распоряжаться своим временем, а у меня не получается? Amen. Je ne sais pas si tu t'es posé cette question. Я не знаю, если тебе уже задаваться таким вопросом. Il est arrivé dans la vie, le matin, tu t'es réveillé, Бывает в жизни, утром ты проснулся, tu fais des choses, après, tu vois, il est 18 heures. ты начал что-то делать, ты занимаешься 1, 2, 3, смотришь, уже 6 вечера. Et là, tu vois qu'il faut dormir. Ты видишь, уже пора спать. Après, c'est le lendemain. Уже и вот поспал, и уже другой день Mais уже. je n'ai pas remarqué, le temps est passé comme ça. Я вообще ничего не заметил, уже время так быстро прошло. Amen. Аминь. Mais c'est le même 24 heures que toi et moi en a, que le voisin a également. Но это те же самые 24 часа, которые мы имеем, и которые также наш ближний или сосед имеет. La tragédie que nous avons dans le monde moderne, Наша трагедия в современном мире c'est la gestion du temps. – это управление времени.
Il y a même un programme d'études qu'on appelle gestion du temps. Jest даже специальное обучение, да, или программа обучения именно управлением времени. Pourquoi gestion du temps? Почему именно управление временем? Dans le monde où nous vivons avec toi, В мире, в котором мы с тобой находимся, tout le monde veut voler ton temps. все хотят украсть твое время. Bon, je dirais d'une autre manière. Хорошо, я скажу по-другому. Amen. Аминь. Le diable veut t'occuper à faire d'autres choses que de faire les trucs que tu es supposé faire. Я скажу по-другому. Дьявол желает, чтобы ты был занят чем-то другим, вместо того, чтобы быть занят тем, что ты должен быть занят, делать. C'est pas ça? Не так ли? Bon, c'est pas ton cas. Hein? Хорошо, это тебя не касается, Moi, скорее j'ai всего. remarqué parfois c'est comme ça arrive. Я заметил, иногда так и случается со мной. Je rentre seulement dans Facebook pour 2 minutes, je suis parti pour 2 heures. Я захожу на Facebook только на 2 минуты, думаю, на 2 минуты. Пока оттуда ухожу, уже 2 часа прошло. Le problème est que Проблема в том, c'est Dieu qui a créé le temps. что Бог именно сотворил время. C'est Dieu qui t'a créé, toi et moi, Бог сотворил тебя и меня pour un but. для конкретной цели. Et il nous a mis dans le temps. И Он поместил нас во времени. Et Dieu n'habite pas dans le temps, il est dans l'éternité. Но Бог сам, который сотворил тебя и меня, Он находится вне времени. En te mettant toi et moi dans le temps, Но Он, поставив тебя и меня во времени, il a un objectif que toi et moi nous devons atteindre. у Него есть цель, которую тебе и мне нужно достигнуть. Dis Amen. Скажи аминь. Amen. Regardons avec vous les caractéristiques du temps. Сейчас посмотрим с вами характеристики времени. Amen. Аминь. Ce que nous faisons de notre temps va То- déterminer ce que nous allons devenir demain. То, как мы распоряжаем своим временем, будет определять, каким мы будем завтра. Amen. Аминь. Le temps mesure notre vie. Время измеряет нашу жизнь. Par exemple, Например, si tu as remarqué à ton anniversaire, если ты заметил, à mon anniversaire, когда у тебя день рождения или же когда у меня день рождения, nous recevons des cadeaux. мы получаем подарки. Tout le monde dit bon anniversaire. И все говорят тебе, с днем рождения. Mais quand tu dors, tu comprends que c'est une année de plus. Но когда ты спишь, вечером все ушли, ты понимаешь, еще один год. Ça veut dire quoi, une année de plus? Что это означает еще один год? Alors, quand je fête mon anniversaire, cela veut dire que je suis en train de fêter le nombre de temps que je suis en vie. Когда я праздную свой день рождения, другими словами, я праздную количество дней, которые я уже прожил. Si on te dit que j'ai 25 ans, Если, допустим, тебе скажут, допустим, мне 25 лет, ça veut dire que depuis ma naissance jusqu'à aujourd'hui, c'est le temps de 25 ans. это означает, что с моего рождения до сегодняшнего дня 25 лет уже прошло. Mais je suis toujours dans le temps que Dieu a établi pour moi, que je ne sais pas. Peut-être c'est 70 ans, peut-être c'est 90 ans, peut-être c'est 120 ans. Но при этом я все еще нахожусь во времени, которое Бог для меня определил. Возможно, 60, возможно, 80, возможно, 120. Amen. Аминь. Est-ce que tu me suis? Ты со мной? Nous allons quelque part. Мы куда-то идем. Tu vas également remarquer Ты также заметишь, que tu ne peux pas contrôler le temps. что ты не можешь контролировать время. Tu ne peux pas dire, bon, il est 11 heures, pause, je vais me laver, je reviens pour recommencer à 11 heures. Tu peux Ты не pas можешь говорить, хорошо, сейчас 11 часов, итак, время, остановись, пойду покупаюсь, вернусь, чтобы ты меня ждал. Amen. Tu ne peux pas non plus acheter le temps. Ты также не можешь купить время. Tu ne peux pas non plus Ты также не можешь voler le temps de l'autre. украсть время другого человека. Tu peux perdre ton temps. Но ты можешь тратить свое время. Или потерять свое время. Est-ce qu'il était arrivé que tu as parlé avec quelqu'un 3 heures, pendant les 3 heures, tu n'as rien fait, tu as perdu ton temps? Тебе такое же бывало, что ты с кем-то поговорил, разговаривал, ну, как сказать, болтал в течение 3 часов, потом ты заметишь, что вообще ты просто время потерял зря. Amen. Il t'est arrivé déjà? Так, тобой такое бывало уже? Mais dans le monde où nous sommes, Но в мире, в котором мы находимся, tu as la possibilité, et moi aussi j'ai la possibilité, у тебя есть возможность, и у меня тоже есть такая возможность, d'échanger notre temps чтобы поменять свое время contre quelque chose de valeureux.
Взамен на что-то ценное. Par exemple, Например, le salaire. зарплата. C'est quoi le salaire? Что такое зарплата? Le salaire, c'est mon temps que j'échange contre de l'argent. Зарплата – это фактически это мое время, которое я обмениваю в обмен на мое время мне дают деньги. Amen. Амен. Le salaire, Зарплата c'est la gestion du temps de ton boss et de mon boss. Il a beaucoup de travail, mais lui-même, c'est 24 heures, il ne peut pas le faire. Il a besoin de différentes personnes qui vont accomplir sa vision. время – это точно такое же, как и у моего начальника есть время, и у меня есть время. И у других людей тоже, рабочих тоже есть время. Но он смотрит, что у него много работы, что много чем заниматься. И он понимает, что он не успеет. Поэтому он берет ваше время для того, чтобы его цель была достигнута. Maintenant, la question qu'on va se poser, И вопрос, который мы себе задаем. si je ne peux pas acheter le temps, Если я не могу купить время, si je ne peux pas le contrôler, если я не могу контролировать si время, je peux le perdre, если также я могу его потерять, maintenant, qu'est-ce que je peux faire pour tout améliorer? ну тогда что я могу делать, чтобы как бы все исправить? J'ai une bonne nouvelle pour toi. У меня есть хорошая новость для тебя. Nous pouvons gérer notre temps. Мы можем управлять своим временем. Nous pouvons gérer comment je vais passer cette journée. Мы можем управлять, планировать, как я проведу этот день. Je peux gérer combien de temps je vais parler avec toi au téléphone. Я могу именно планировать, сколько времени я проведу с тобой по телефону. Je peux également gérer combien de temps je dois passer aujourd'hui pour regarder Facebook. Я также могу сам заранее запланировать, сколько времени сегодня я проведу в Фейсбуке. C'est pas ça? Не так ли? Amen. Амин. Vous êtes avec moi là. Вы со мной? Donc, si je ne peux pas contrôler, mais je peux gérer. Значит, если я не могу контролировать, это время не подвластно мне, но, по крайней мере, я могу управлять своим временем. Amen. Амин. Ouvrons la Bible, Psaume 39 en français et le verset 5. Откроем свои Библии, Псалом 39, 5 стих. Je lis, Ô Éternel, fais-moi savoir quand finira ma vie, quel est le nombre de mes jours, afin que je sache à quel point ma vie est éphémère. Скажи мне, Господи, кончину мою и число дней моих, какое оно, дабы я знал, какой век мой. Amen. Амин. Le psaume 90, le verset 12. И Псалом 89, La Bible déclare, Oh, apprends-nous à bien compter nos jours, afin que notre cœur acquiert la sagesse. le Psалом 90, 89 en russe, 12. oui, verset 12. Hein? Oui. Научи нас так счислять дни наши, чтобы нам приобрести жизнь, приобрести сердце мудрое. Amen. Амин. Nous voyons que nous avons, toi et moi, à part les 24 heures, il y a un temps que Dieu t'a donné et il m'a donné. Мы видим, что и тебе, и мне, кроме того, что есть 24 часа, которые в сутки есть, есть don- отрезок времени, который Бог нам дал. Ce temps, Dieu ne nous a pas donné seulement pour Facebook. И это время, которое Бог нам дал, это не только для Фейсбука. Dieu nous l'a donné pour le servir. Бог нам дал также, чтобы Ему служить. Amen. Амин. Le vendredi, je crois, ou bien un de ces vendredis, j'avais la révélation. Peut-être toi tu le sais, mais moi je n'avais pas conscience en cela. В эту пятницу, которая была, или же какой-то из пятниц, мне пришло откровение. Возможно, ты уже знал об этом, но я не очень придавал этому значению. Quand nous prions, Когда мы молимся, quand nous disons Amen, когда мы говорим «Амин», ça ne veut pas dire que je ne suis plus dans la présence de Dieu. это не означает, что я выхожу из Божьего присутствия. Parfois, on a l'impression, quand je prie, Dieu est là, Dieu me voit, alléluia, alléluia. Quand je dis Amen, Dieu, au revoir, je commence une autre vie, Dieu ne me voit pas. Иногда нам как бы кажется, когда мы молимся, Бог с нами, когда мы говорим «Амин», как бы Бог видит, как только я говорю «Амин», похоже, что Бог уходит, я тоже ухожу, и Бог меня больше не видит. Ou bien, quand tu viens, ou bien moi et moi, on vient à l'église, Dieu nous voit. Quand je sors de l'église, je peux fumer, Dieu ne voit pas. Или же, когда мы с тобой приходим в церковь, Бог нас видит, и когда мы уходим из церкви, там начинаем курить, Бог тогда там уже нас не видит. Alors que Dieu est avec nous 24 heures sur 24 heures. Но важно нам понимать, что Бог с нами 24 часа в сутки.
Que tu fasses les bonnes choses ou bien les mauvaises choses. Ди если ты Dieu хорошие вещи или плохие вещи, Бог все видит. Amen. Amen. Le problème que nous avions maintenant Проблема, которую мы имеем, est que la société dans laquelle nous évoluons, это именно общество, в котором мы находимся, avec toute la technologie que nous avions, вместе с научным развитием технологий, fait à ce que nous avons le temps pour toutes les choses, mais pas pour Dieu. именно научное развитие делает так, что у нас есть время на все остальное, только не для Бога. Amen. Аминь. Nous avons le temps pour aller au travail. У нас есть время для нашей работы. Nous avons le temps pour aller faire le jogging. У нас есть время для бега. Nous avons le temps pour aller à Costco. Есть время, чтобы в Costco поехать скупиться. Nous avons le temps pour parler avec les amis. Есть время говорить, разговаривать с друзьями. Nous avons le temps pour s'occuper de notre gazon. Есть время именно газон косить. Mais nous n'avons pas le temps pour venir à l'église, Но у нас нет времени прийти в церковь, malheureusement. к сожалению. Nous n'avons pas le temps pour venir à la prière. У нас нет времени прийти на молитву. Nous sommes fatigués. Мы уставшие. Mais j'ai une nouvelle pour toi. Но у меня есть новость для тебя. J'ai une révélation pour toi. У меня есть откровение для тебя. En français, ça sort pas bien. Знаете, на французском языке как-то не так звучит. En russe, on dit toujours выгодно. На русском это выгодно. Je ne sais pas comment expliquer ça en français là. Я не знаю, как это на французском лучше передать. Нет, они не поймут. Это надо сказать выгодно, чтобы поняли, что выгодно мне. Quand tu dis en français, ça sort pas trop bien. Quand tu dis en russe, выгодно, tu comprends vraiment ce que ça signifie. Tu comprends le Quand sujet, le nous fond. venons à l'église, quand nous prions, c'est выгодно pour nous. Quand tu viens à l'église, quand nous venons à l'église, quand on prie, Oui. Tu ne sais pas, quand toi et moi, nous когда мы приходим в церковь, когда мы молимся, bénéfice. Amen. Tu es, quand tu viens, ou moi je viens à l'église, Когда ты или я мы приходим в церковь, c'est le moment là où je me développe spirituellement. это время, когда я развиваюсь духовно. Voilà pourquoi quand on te dit, vendredi nous sommes ici à la prière, Вот почему, когда ты узнаешь, что в пятницу мы здесь на молитве, tu dois être là. тебе нужно быть здесь. Je parle à quelqu'un. Я говорю с кем-то. Vous savez, on a dépassé même le temps, tu n'es même pas à la prière, tu ne sens pas que tu n'es même pas à la prière. Знаете, иногда мы настолько уже стали такими чувствительными, что ты даже пропустил молитву, тебе ты даже ничего не чувствуешь, что я не на молитве. Ну, как бы так. Ceux qui viennent à la prière, ce n'est pas parce qu'ils sont plus dуховны que toi ou bien que Dieu les aime plus. Non, c'est juste, on a pris la décision. Те, которые посещают молитвенные собрания, это не потому, что они там более духовные или каким-то образом Бог их больше любит. Нет. Просто они приняли решение посещать молитвенные собрания. Je te donne encore une autre révélation. Я дам тебе еще другое откровение. Que tu viennes, que tu ne viennes pas, ceux qui viennent, ils continuent à venir. Пришел ты, не пришел, те, которые приходят, они продолжают что-то от Бога получать. Mais je t'encourage de venir à la prière. Я вдохновляю тебя приходить на молитву. Hier, on avait une sortie qui a permis que je ne pouvais pas venir. On était parti pour un pas mariage, les fiançailles de ma cousine. Hier. Non, avant-hier, vendredi. В пятницу мы не смогли быть здесь, потому что мы были приглашены на, так сказать, на обручение одной из моих племянниц. Et pendant que nous étions dans la voiture, И когда мы были в машине, à 19h, ровно в 7 часов вечера, moi et ma femme, on s'est dit, mais attends, c'est l'heure de la prière. мы с женой друг другу посмотрели, это же время молитвы. Как-то странно, мы здесь, мы должны быть в церковь. C'est bizarre, comme on se retrouve ici, on devait être à la prière. Tu t'imagines? Вы представляете себе? Donc, dans notre calendrier, le vendredi, qu'il y ait la neige, qu'il n'y ait pas la neige, nous sommes à la prière. Значит, в нашем календаре в пятницу есть дождь, снега, нет разницы, мы на молитве в 7 часов вечера. Bon, moi, ma question pour toi. Мой вопрос к тебе. Bon, toi, tu es où le vendredi? Где ты по пятницам? Задай себе вопрос. Просто себе задай вопрос. Tu travailles, hein? Конечно, понятно, что ты работаешь. Tu es fatigué là. Ты очень уставший, Non, конечно. nous, on n'est pas fatigués. Не, мы не устаем. C'est chaud. Ты что? Super духовный.
Nous sommes plus que spirituels, on ne se fatigue jamais. Nous sommes Non. comme des robots, des C'est voitures, des juste machines. pour comprendre qu'il y a des choses que nous devons faire avec les 24 heures que Dieu nous a données. Это лишь, чтобы нам понимать, что что-то мы должны делать хорошо с теми 24 часами, которые Бог нам дал. Il y a des choses importantes et il y a des choses très importantes. Есть вещи, которые важны, есть то, что очень важны. Ce que toi et moi, nous ne comprenons pas, То, что ты и я, мы не понимаем, quand tu ne pries pas, когда ты не молишься, quand tu ne t'exposes pas à la parole de Dieu, когда ты не вникаешь в Слово, когда ты проводишь время в Слове, tu ne grandis pas spirituellement. ты не растешь духовно. Et la nuit, quand tu dors, И ночью, когда ты спишь, et quand on te poursuit, tu ne peux pas courir, tu commences à crier. и когда вот во сне там что какой-то кошмар, ты начинаешь орать. Il faut dire, au nom de Jésus, je te chasse. Надо говорить, во имя Иисуса изгоняю тебя. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Alors, donc je dis qu'il y a parfois des moments dans le monde où nous sommes, nous dépensons gratuitement notre temps. Что я хотел сказать этим, что есть моменты в нашей жизни, и когда мы просто впустую тратим свое время. Ça n'a apporté absolument rien. Оно тебе даже ничего хорошего не пришло, но ты потратил свое время. Bon, dis-moi, Ну скажи мне, pendant 3 heures, вот в течение 3 часов tu es en train de regarder le serial. ты смотришь сериал. Bon, ça t'a donné quoi? Что оно дало тебе? Dis-moi, Скажи мне, pendant 4 heures, в течение 4 часов tu as regardé le football. ты смотрел футбол. Ça t'a donné quoi? Что это тебе дало? Dis-moi encore. Скажи мне еще. Le vendredi, quand il faut être à la prière de 19h à Пятницу, 20h, 1 heure seulement, в пятницу, когда нужно быть на молитве, в течение только 1 часа, с 7 до 8, tu as tout fait pour ne pas venir. ты все сделал так, чтобы только не прийти на молитву. Tu es au téléphone. Ты на телефоне. Ça t'a donné quoi? Что это дало тебе? Ça m'a donné quoi? Что это дало мне? Est-ce que je ne peux pas laisser ce que je dois faire pour 1 heure pour venir à la prière? et repartir? Неужели не могу оставить то, чем я занимаюсь, в течение 1 часа, прийти сделать, потом вернуться? Amen. Аминь. Je ne te dis pas ça pour te juger. Я это не говорю, чтобы как бы тебя судить, Je te осуждать. le dis pour qu'on se réveille. Но я тебе говорю, чтобы мы могли пробудиться. La Bible dit rachetez le temps, les temps sont mauvais. Библия говорит, дорожите временем, ибо дни лукавые. Rachetez le temps. Дорожите временем. On ne peut На французском pas, языке написано, покупайте свое время. Дорожите этим временем. en français, quand on dit racheter, На французском, когда говорят racheter, ça veut dire achète ce que tu avais déjà. это означает купи то, что тебе раньше принадлежало. Parce qu'il y a 2 verbes. Потому что есть там 2 глагола. Le premier verbe, c'est acheter. Первый это купить. Quand je n'en avais pas, j'achète. У меня это не было, я просто покупаю. Mais racheter, Но racheter, c'est quelque chose que j'avais déjà, que j'ai perdu le contrôle. это то, что было у тебя, ты потерял именно управление этим. Et la Bible déclare И Библия говорит, que les temps sont mauvais. что времена или же дни лукавые, они плохие. Les temps sont mauvais. Дни лукавые. Tu ne sais pas qu'est-ce que les gens pensent de toi. Ты не знаешь, что люди думают или замышляют против тебя. Tu ne sais pas qu'est-ce que les gens te font au travail. Ты не знаешь то, что люди замышляют против тебя на работе. Tu ne sais pas ton voisin que tu vois tous les jours là, comment il prie mauvais contre toi. Ты не знаешь твой сосед, который ты видишь каждый день, как он о тебе имеет плохие мысли. Tu ne vois pas comment les gens te disent des mauvaises choses dans le métro sans que tu le saches. Ты не знаешь, как люди просто на тебя смотрят в метро, такие вещи говорят тебе, даже тебе не говорят, ты не понимаешь о чем, но они тебе просто в мыслях. Même dans le bus, tu vois Оскорбляют и quelqu'un все. te regarde, c'est comme s'il est en train de prier, mais il te dit des choses. Mais toi, tu le vois, mais tu ne comprends pas qu'est-ce qu'il est en train de faire spirituellement. Даже в автобусе иногда, знаешь, какой-то человек тебя смотрит, ты смотришь, он на тебя пристально смотрит, но возможно внутри он себе какие-то оскорбления тебе делает, или какие-то плохие слова против Tu тебя ne sais говорит. pas. Ты не знаешь, Qu'est-ce qu'il est en train de s'aimer? что он сеет. Hier, Вчера je suis sorti de la fête, j'étais, comment on appelle ça, au balcon, je regardais les gens qui passaient. я был на празднике, и J'ai потом vu- я вышел на балкон и смотрел, как там люди проходят J'ai просто. vu un monsieur, Я с балкона увидел мужчину, il était tout rempli de tatous. он был полностью в тату. Все тело покрыто тату. Il n'a pas besoin de parler, tu comprends qu'il est en train de prier pour faire du mal. Ему не нужно даже молиться, ты просто видишь его, ты понимаешь, что он только плохое замышляет. Чтобы on arrive à un niveau. Tout ce qui était destiné sur son corps, Oh Seigneur, même regarder, c'est difficile pour les yeux. même даже просто посмотреть, это было очень сложно, ужасно. Мы с тобой уже видели такие люди, да?
On a déjà vu. On a déjà vu les choses. On a déjà eu à croiser ce genre de personnes avec toi. Amen. Amen. Prie, tu ne sais pas qui t'attend et qu'est-ce qui peut arriver. Молись, ты не знаешь, что ожидает тебе, что может произойти, что может случиться. Amen. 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 Amen, amen. Et le voleur vient seulement pour voler ton temps et mon temps à moi. И вор приходит для того, чтобы украсть твое время, и также и мое время. Tu peux avoir toutes les raisons Ты pour можешь pas venir иметь, servir le Seigneur. все причины, чтобы не служить Богу. Tu te réveilles. Ты просыпаешься. Comme je me rappelle quand j'étais à Lugansk. Как я вспоминаю, когда был в Луганске. Il y avait un frère qui était dans ma chaîne groupe. Был один брат, который был в домашней группе. Et le dimanche, il n'est pas venu à l'église. И в воскресенье он не пришел на собрание. Je dis, mon frère, pourquoi tu n'es pas venu le dimanche? Я у него спросил, почему ты не пришел в воскресенье? Il dit, frère, tu ne vas pas croire. Il dit, Он мне сказал, ты не поверишь. tu ne vas pas croire. Ты не поверишь то, что я тебе скажу. Je me suis réveillé à temps. Он мне говорит, я вовремя проснулся. Je me suis lavé. Я покупался. J'ai repassé mes habits. Я погладил свои одежды. Je me suis habillé. Я оделся. Je suis sorti même. Я даже вышел. En partant, И когда уже идя, je vois devant moi, я смотрю перед собой, le chat noir est passé. черная кошка прошла. Je dis, c'est un mauvais signe. Je Я сказал, repars. это плохой знак, я возвращаюсь. Je dis, c'est à cause de ça que tu ne peux pas venir à И l'église. я у него спрашиваю, только из-за этого ты в церковь не пришел? Je lui ai posé la question. Я ему задал вопрос. Si on t'avait dit que ce jour-là, à l'église, on donnait 10 000 $ à chaque personne, Если бы тебе сказали, что тот день в церкви давали по 10 тысяч долларов каждому человеку, est-ce que tu serais venu ou pas? ты бы пришел или нет? On peut nous mettre le coche. Il n'aurait pas pu faire remarquer qu'il y a un chat qui a traversé. Il aurait Pas venu. juste qu'il allait éviter ça, mais il n'allait même pas remarquer qu'il a vu un chat. Он не то, что как бы избежать бы эту кошку. Не. Он бы даже просто его не заметил. Cela, c'est juste pour dire que parfois l'ennemi met certaines choses autour de nous pour dire que non. Aujourd'hui, Dieu ne veut pas que j'aille à l'église. Знаете, это просто о том, что иногда враг такие обстоятельства ставит перед нами, чтобы мы могли говорить, нет, ну, скорее всего, сегодня мне в церковь ходить не надо. La volonté de Dieu Воля Божья est que toi et moi, – это чтобы ты и я, nous soyons toujours dans sa présence. мы всегда были в Его присутствии. Dans tous les endroits, là où on peut être exposé à la parole de Dieu, Везде. toi et moi, on doit se trouver là-bas. Везде, где у тебя есть возможность быть там, где есть Слово Божье, ты и я, нам нужно стараться быть там. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Moi, je me rappelle, en Ukraine, on devait quitter telle ville pour aller au séminaire dans une autre ville. Я вспоминаю в Украине, когда мы жили там, нам нужно было иногда ехать на семинар, как христианский семинар, мы ездили из одного города в другой город. Tu vas là-bas, tu ne sais même pas où est-ce que vous allez dormir. Tu ne sais même pas. Ты просто едешь в веру, ты даже не знаешь там, где ночлег, где будешь спать, ты даже не знаешь об этом. Mais tu partais. И ты просто ехал. Mais ici, Ну здесь, je suis le métro dans 5 minutes, у тебя есть метро через 5 минут, le bus dans 7 minutes. автобус через 7 минут, Mais tu es relax. а ты просто так Tu отдыхаешь. as le salaire, il n'y a pas de problème. Mais malheureusement, un jour, toi et moi, on va laisser le salaire. Знаете, да, ничего, если мне зарплата, но запомни, будет день, когда и ты, и я, даже эту зарплату, даже эту работу мы оставим. Amen. Аминь. Rachetons le temps, s'il vous plaît. Давайте дорожить временем. Как Rachetons le temps. на французском купи снова свое время. Но On на va lire русском, Éphésiens, le chapitre 5, le verset 10. мы прочтем с вами Ефесянам 5 глава 10 стих. Amen. Ефесянам 5, 10. Rachetons le temps car les jours sont mauvais. Дорожите Une des plus времени, grandes- ибо дни лукавые. Une des plus grandes armes que le diable utilise, c'est la distraction. Одно из могущественных оружий, которое дьявол использует, это развлечение. On est dans la distraction. Мы просто в развлечении находимся. Dans tout ce qu'on peut faire. Во всем, что мы не делали, Nous ne nous concentrons pas. у нас нет концентрации. On commence ici, on fait autre chose. Мы начинаем одно, потом раз что-то другое опять. On commence là, on va de l'autre côté. Потом здесь начали, потом уже третье, что уже другое место Et il перешли. y a aussi des gens qui viennent s'infiltrer dans notre programme de la journée. И еще есть люди, которые попадают, то есть которые, как сказать, проскальзываются в нашем запланированном времени. Je vais vous donner un témoignage. Я вам дам свидетельство. Un jour, je suis parti en Afrique en visite. Я был в Африке, просто в Конго.
Et je dormais à 5 heures du matin. I ja spal i 5 часов утра. 5 heures du matin. 5 утра. Il y a une des tantes Одна из моих тёть, qui passait à côté de chez nous. она проходила мимо того места, где мы живем. Il dit, mais comme je passais à côté de votre parcelle, И она подумала, как я прохожу мимо моих родственников, j'ai pensé que c'est une bonne chose de venir te dire bonjour. ну, думаю, это будет хорошо прийти с тобой поздороваться. Bon, j'espère que je ne t'ai pas réveillé. Hein. Я надеюсь, что я тебя не разбудил. Qu'est-ce que tu veux que je te dise? Что такое, что я тебе сказал? Я тебе ждал. Конечно, я тебя ждал, я не мог заснуть. Тебя À ждал. 5 heures du matin. В 5 утра. On ne peut pas attendre 7 heures, 8 heures à 5 heures du Ну matin. неужели нельзя ждать в 7 часов или 8 часов? Надо в 5 утра. Pour elle, elle était dans le programme que je vais là-bas à 5 heures du matin. Для нее это была программа такая, я туда пойду в 5 утра, Et elle rentre dans mon programme que je voulais dormir. и она войдет в мою программу, которую я планировал спать, Et elle ressort et continue son и chemin. она выйдет с моей программы, разбудив меня и пойдет дальше. Et moi, je ne dors plus. И я уже теряю сон. Malheureusement, c'est ce qui arrive souvent. И к великому сожалению, это то, что часто происходит. Tu as planifié que vendredi, tu seras à la prière. Ты запланировал, что в пятницу я буду на молитве. J'irai à l'église. Я пойду в церковь. Il y a toujours quelque chose qui va faire qui va rentrer dans ton programme, Всегда есть что-то, которое войдет в то, что ты запланировал, qui va t'empêcher. который помешает тебе. Soit c'est les cheveux qui n'ont pas la bonne couleur, Может быть, волосы, которые не такой окраски. soit c'est les habits, Может быть, одежды. soit c'est quelqu'un qui t'appelle, il t'appelle jamais. Le vendredi que tu as pris la décision, il va t'appeler. Может быть, какой-то человек, который тебя так не звонит в это время. Но в пятницу, когда ты решишь пойти в церковь на молитву, как раз в это время именно он тебя и звонит. Est-ce qu'il t'est arrivé déjà? Такое того бывает уже. Je vais donner 7 points comment nous pouvons racheter le temps. Я дам 7 пунктов, как мы можем выкупить свое время. Bien sûr qu'il y en a beaucoup, hein, mais je prends 7 Конечно, points. есть много, я дам 7. Amen. Амен. Premièrement, Во-первых, nous devons accomplir les destins ou bien les plans de Dieu. нам нужно исполнить волю или же планы Бога. Amen. Амен. Comment on sait c'est quoi le plan de Dieu pour ma vie? Но как же нам узнать, что же есть воля Божья или план Божий в моей жизни? Cela se révèle quand je suis dans la présence de Dieu. Quand je viens à l'église, Это открывается, когда я в Божьем присутствии, когда я, допустим, бываю на собрании. il y a des gens qui le connaissent depuis longtemps. Есть люди, которые об этом знают давно, Il y a d'autres qui ne savent pas encore qui je veux и être. dans другие le не Seigneur. знают, кем я хочу быть вообще для Бога. Mais en venant à l'église, en Но когда мы se posant, посещаем en priant, богослужение, Dieu peut te révéler. Бог, мы слушаем проповедь, Бог может открыть тебе, Amen. твое призвание. Аминь. Deuxièmement, Второе, ayez un rêve. имейте мечту. Ayez un rêve. Имейте мечту. Мечтайте. Le rêve ne peut pas être quelque chose que tu peux acheter là. Мечта – это не то, что ты можешь так просто купить здесь. Le rêve, c'est quelque chose qui va te demander plus d'efforts. Мечта – это то, что требует от тебя больше усилий. Le rêve, c'est quelque chose quand tu regardes, tu dis, ah, ça là, si c'est pas Dieu, je ne sais pas comment je vais arriver. Мечта – это то, что настолько грандиозное, что когда ты смотришь, думаешь, это, не, если без Бога, тут точно я не достигну. Le rêve, c'est quelque chose que toi, tu n'as pas cette capacité pour l'atteindre. Мечта – это то, что ты не можешь достигнуть своими усилиями. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui comprend ce que je Ты dis? понимаешь, о чем я говорю? Tu as ça à l'intérieur, У тебя она внутри есть мечта. mais comment je vais arriver là? Ты говоришь, ну как же я достигну? Peu importe ce que les gens vont dire, Независимо от того, что люди говорят. tu vas vers ton rêve. Ты идешь к своей Travaille мечте. pour ton rêve. Ты работаешь и трудишься ради своей мечты, ради Аминь. достижения мечты. Amen. Аминь. Deuxièmement, troisièmement, Третье. quand tu as un rêve, Когда у тебя есть мечта, il faut le protéger. нужно его защищать. Amen. Аминь. Souvent, le rêve peut être divisé en petits rêves pour atteindre le grand rêve. Иногда у нас есть большая мечта, которая именно разбивается на маленькие. Amen. Аминь. Par exemple, Например, tu veux avoir des enfants. ты хочешь иметь детей. La première des choses, Во-первых, что нужно делать? il faut commencer à te marier. Нужно пожениться. Il faut commencer à avoir une famille. Нужно иметь семью. Alors que ton rêve, c'est d'avoir des enfants. Твоя мечта – это иметь детей. Amen. Мечта – exemple. это иметь детей. Tu veux être médecin. Допустим, ты хочешь быть врачом. Qu'est-ce que tu peux faire? Что можно делать? Tu vas commencer à étudier Ты начинаешь учиться dans un programme. в какой-то программе. Moi, je me rappelle quand nous sommes venus au Canada Я вспоминаю, когда мы приехали в Канаду, et le pasteur, il est venu par la suite.
Потом пастор позже приехал. Nous sommes des formateurs des ingénieurs. Мы по образованию инженер. Et nous sommes partis à l'école qui forme des ingénieurs. ETS. ETS. Et мы пошли в ETS. Et il y avait comme une journée des ingénieurs qui ont été formés à l'extérieur, qui veulent devenir des ingénieurs au Canada. И это был такой день открытых дверей для инженеров, которые получили диплом за границей, но которые хотят теперь стать инженером здесь, в Канаде. Alors le professeur est sorti, И преподаватель вышел, il nous a salué tout le monde, il a dit c'est bien, vous êtes là, vous êtes des ingénieurs, vous allez travailler ici comme ingénieurs. он с вами поздоровался, сказал: о, хорошо, молодцы, вы на правильном месте, вы были инженерами, вы хотите здесь работать как инженер, Mais vous, Non. ici vous n'êtes pas reconnu comme ingénieur. но вы здесь еще не признаны как инженер. Donc vous devez passer certains, vous devez avoir certains crédits. И вам нужно будет дополнительные кредиты здесь получить. Nous on s'attendait à ça, qu'il n'y a pas de problème, on va étudier. Но мы ожидали, думаем, ну ничего, мы будем учиться. Mais il a dit quelque chose, Потом он что-то такое сказал, il a dit, sur 10 livres que vous allez lire, потом он сказал такое, он говорит: но вы будете много читать, но из 10 книг, которые будете читать, 7 sont en anglais, 7 из них на английском языке, 3 en français. 3 на французском языке. Moi j'ai regardé le pasteur, Я на пастора посмотрел, on s'est vu, друг друга посмотрели, on dit ah, oublie ça quoi, сказали: все, oublie ça. не получится. Et on a laissé. И мы оставили. Mais c'est pas parce qu'on n'avait pas de rêve, Это не потому, что у нас не была мечта. mais c'est parce que c'était pas notre rêve ultime, Это потому, что это не была именно самая главная мечта. parce qu'on pouvait apprendre l'anglais. Потому что можно было учить английский. Et par la suite, je suis parti faire И autre chose. потом я пошел делать другой. Amen. Амин. Donc, il faut protéger son rêve. Нужно защищать свою мечту. 4 mois déjà. Hein? Quand on a un rêve, Когда есть мечта, on investit son temps pour ce rêve. мы инвестируем свое время для достижения Amen. мечты. Quand tu dis que tu veux commencer les affaires au Canada, ou bien n'importe où, Допустим, если ты говоришь себе, что хорошо, я хочу начинать какое-то дело в Канаде или где угодно. tu dis que je n'ai pas l'argent pour commencer, И ты говоришь: у меня нет денег, чтобы начинать. tu n'as pas de rêve. Значит, у тебя нет мечты. On ne commence pas les affaires avec l'argent. Какое-то свое дело не начинать с деньгами. Tout commence avec une idée. Все начинается с идеи. Tout commence avec une idée. Сначала идея должна быть. Amen. Амин. Même pas la langue, Даже не язык. l'idée. Сначала идея. Si tu as une bonne idée, Если у тебя есть хорошая идея, que tu ne parles pas français, что ты на французском языке не говоришь. tu vas trouver quelqu'un qui va parler à ta place. Но ты найдешь кого-то, кто будет на твоем месте говорить. Mais si tu commences à te justifier, bon, j'ai pas l'argent, je parle pas le français, je Но peux если ты начинаешь себя оправдывать: у меня нет денег, я на французском не говорю и так далее, ça veut dire que c'est pas ton rêve. значит, это не твоя мечта. Dis Amen. Скажи амин. Souvent j'entends, j'ai besoin d'argent pour commencer. Non, il faut d'abord avoir l'idée et l'argent va venir. Сейчас я слышу, как люди говорят, жалуются: у меня нет денег, чтобы начинать свое дело. Не, дорогие. Сначала должна быть идея, мысль, план, потом уже деньги придут. Dis Amen. Скажи амин. Amen. Амин. Sixièmement, hein? Sixièmement, Шестое. éviter des personnes qui vont te faire perdre du temps. Нужно избегать людей, которые просто тратят твое время. Si tu es un aigle, Если ты il faut être avec les aigles et non avec les poules. Если ты орел, ты должен летать с орлами, а не с курицами. Amen. Амин. Parce qu'ils peuvent affecter ton rêve. Потому что куры могут повлиять на твою мечту. Un exemple. Пример. Si tu veux avoir un mari, Если ты хочешь иметь мужа, tu ne dois pas avoir comme ami les femmes divorcées. если ты хочешь иметь мужа, тебе нежелательно окружить себя только разведенными женщинами. Parce qu'ils vont assourdir ou bien noircir ta vision de ta famille. Потому что они могут негативно повлиять на твое видение о семье. Amen. Амин. Je vais prendre un exemple. Я вам беру пример. Quand j'étais en Ukraine, Когда я был в Украине, j'avais un rêve, c'est de faire des affaires.
У меня была мечта быть деловым человеком. То есть быть Et деловым. Dieu a permis que je puisse avoir un bon contact en Allemagne. И Бог позволил, чтобы у меня появился очень хороший контакт в Германии. Et c'est celui qui est devenu par la suite mon mentor, mon père dans les affaires. Именно тот человек потом со временем стал моим коучем по бизнесу и моим Moi, отцом по j'étais étudiant. делах. Я тогда был студентом еще. J'ai pas d'argent. У меня нет денег. J'ai même pas de veste. У меня даже одежды таких специальных нет. Et il m'invite de venir en Allemagne. И он приглашает меня приехать в Германию. Bon, nous sommes au Canada. Vous comprenez pas, c'est être étudiant étranger en Ukraine dans les années 93, 94. Вы здесь, вы не понимаете, что такое быть иностранным студентом в этих 90-х годах в Украине. Et il me dit, il me fait une invitation, il dit, viens en Allemagne. И он мне отправляет приглашение, говорит, приезжай в Германию. Bon, je dis pas encore, j'ai pas l'argent du billet. Я ему конечно же, не говорю, что у меня нет денег на билет. Alors, je vais voir un ami, Sacha. Lui, je le voyais un peu dans le business comme ça là. И я пошел к одному другу, его звали Саша, он был таким, он был бизнесменом. Je viens le voir, je dis, Sacha, regarde, j'ai la possibilité d'aller en Allemagne. Qu'est-ce que tu me dis? Я ему говорю, Саша, у меня есть возможность поехать в Германию, что ты мне скажешь? Il a regardé. Он посмотрел на мое On va te tuer приглашение. là-bas. Он говорит, да, тебя там убьют. Tu le connais? Ты его знаешь? Je dis non. Я говорю, я его ни разу не видел, я его не знаю. Je dis au fait, il a peut-être raison. И потом я себе сказал, да, кстати, я его даже не знаю, меня приглашает. Mes parents sont en Afrique. Мои родители в Африке, мои On va ici родители. étudier. Мне туда прислали учиться. Lui m'appelle en Allemagne. Там какой-то человек меня в Германии как приглашает. S'il y a quelque chose qui m'arrive là-bas, qui saura? А если что-то со мной там случится, кто будет знать об этом? Je dis, tu as raison. Я ему сказал, да, ты прав. Encore, on m'envoie encore une lettre. Он потом, этот немец, мне еще раз приглашение писать, другое приглашение. Quand tu as un rêve, Знаешь, когда у тебя есть мечта, il ne te laisse pas dormir. мечта тебе не дает спать. C'est comme un moteur à l'intérieur. Это как какой-то двигатель внутри тебя. J'ai eu une idée. Потом у меня появилась мысль. Je dis non, je ne vais pas aller voir Sacha. Lui là, Я говорю, vois я qu'il к est Саше négatif. не пойду. У него такие плохие мысли. Je suis parti voir un autre. Я пошел к другому. Je dis, waouh, Он мне сказал, вау, mais tu es chanceux là. ну тебе повезло. C'est une bonne chose. Это же хорошая Il faut вещь. partir. Надо ехать. C'est comme ça que je suis parti. Вот. Таким образом я поехал. Tu dois être en mesure de voir que celui-là est en train de te dire d'arrêter ton rêve. Ты должен это обнаружить, что этот человек, он каким-то образом, он мне как бы убеждает остановить мою мечту. Bon, j'aimerais un peu dire les choses pour qu'on comprenne très bien. Конечно, я тут хочу принести ясность. Si tu es une femme mariée, Если ты замужняя женщина, ou bien tu es un homme, или ты мужчина, tu as une femme, у тебя есть жена, ou bien tu es un frère, или ты брат, et que tu veux faire un business и ты хочешь каким-то бизнесом заниматься, qui ne glorifie pas le Seigneur, который не прославляет Господа, ou bien ton mari, ta femme dit pour le moment c'est pas ça, или твой муж или жена говорит, ну сейчас пока не надо, je ne dis pas de le quitter pour aller faire le business. я тебе не говорю, что оставь его, иди делать бизнес. Я так не говорю. Amen. Аминь. On parle des choses, il faut être normal. Надо быть нормальным, надо понимать правильно. Amen. Аминь. Le frère Charlemagne avait А dit, то что toi, ты tu там не m'empêches слышал? dans le business. Брат Шальман сказали, ты мне мешаешь, ты препятствуешь к моему бизнесу. Amen. Аминь. Alors, nous devrons, le 7e je crois, hein, Седьмой. nous devons rentabiliser notre temps. Nous Нам, devons rentabiliser notre temps. нам нужно дорожить, нам нужно фруктифиer. Rentabiliser, fructifier, pour que ton temps à toi ne doit pas être gratuit. Твое время чего-то стоит. Ты не можешь просто мы не можем даром своим временем просто так пользоваться. Amen. Аминь. Parfois, Dieu t'a béni une idée, Иногда Бог дал тебе идею, mais c'est avec cette idée-là que Dieu veut te bénir financièrement. но пойми, иногда это именно с этой же идеей Бог хочет благословить тебя материально, финансово. Tu ne dois pas le mépriser. Ты не должен это как бы игнорировать. Tu ne dois pas donner gratuitement. Ты не должен просто так даром свое время давать. Tu dois échanger cela avec de l'argent. Ты должен это променять свое время тогда с финансами. Parce que le temps que tu as passé pour cette idée-là, Потому что время, которое ты провел ради этой идеи, c'est ta vie, это твоя жизнь, c'est ton salaire. это твоя зарплата. Amen. Аминь. Qui connaît MMD, les bonbons petits, rouges, jaunes, verts comme Кто ça? знает эти конфетки, такие ММД? Такие, разноцветные, которые вот.
которые дети любят, ну, и они, которые взрослые тоже. Ça coûte combien? $1 et quelques. Стоит где-то $1 там с лишним. Est-ce que vous saviez que la personne qui a inventé ça, c'est un chrétien? Знаете ли вы, что человек, который их создал именно эту марку, это он христианин? Il priait pour que Dieu lui donne une idée. Dieu a dit, je vais te donner une idée, tu vas avoir un produit qui coûte seulement $1. Mais tu vas vendre ça partout dans le monde. Он молится, чтобы Бог дал ему какой-то бизнес. Он молится об этом. Бог сказал, хорошо, я тебе дам идею. И то, что ты будешь делать, то, что ты будешь производить, будет стоить только $1. Но зато ты будешь его продавать по всему миру. Et c'est ce qui se passe. Il est devenu multimilliardaire. Это то, что сейчас происходит. $1, il a vendu partout. И вот, с такой целью, по $1 по всему миру сейчас все продает. Он сейчас стал мультимиллиардером. Amen. Аминь. Donc nous voyons avec toi, il est important И de мы видим с gérer тобой, notre temps. мы видим с тобой, что настолько важно управлять своим временем. Il y a le moment là où tu dois prendre ton temps, de ne pas le laisser juste comme ça. N'importe qui peut gérer ton projet. De dire Есть qu'est-ce que tu время, dois faire. когда ты должен, на самом деле, посмотреть свое время, и не позволит любому человеку управлять твоим временем. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Donc voilà pourquoi, mon frère, ma soeur, Вот почему, брат мой, сестра моя, aujourd'hui, j'aimerais te dire, сегодня я хочу сказать тебе, peut-être il y a des gens, il y a des choses que tu faisais может быть, есть вещи, которые ты делал, que tu dois laisser pour continuer ton rêve. которые тебе нужно оставить ради того, чтобы продолжить твою мечту. Peut-être il y a des moments dans lesquels tu es en train de passer, tu dis, mais c'est difficile pour moi. Может быть, есть какое-то время, сейчас типа трудное время, ты говоришь, мне очень трудно, тяжело. Alors que tu es en train d'investir dans ton projet. Но на самом деле, в это время ты инвестируешь в свою мечту. Mais le projet principal, Но самая главная мечта c'est servir Dieu. – это должен быть служить Богу. Amen. Аминь. C'est pas ton projet, Это не твой проект, mais c'est servir Dieu. это служить Богу. Et qui veut au travers de toi И Бог желает через тебя bénir beaucoup de personnes. благословить множество людей. Si tu as remarqué, Если ты замечал, quand Dieu te donne quelque chose, когда Бог дает тебе что-то, quand il te bénit, когда Он благословляет тебя, c'est pas juste pour toi. это не только для тебя. Souvent, mais c'est même pas pour toi. Иногда даже это не только, это даже не для тебя. Beaucoup de personnes. Это для множества людей. Amen. Аминь. Si tu es avec moi, dis Если Amen. ты со мной, скажи аминь. Mettons-nous debout, s'il vous Давайте plaît. встанем все вместе, пожалуйста. Alléluia. La Bible Аллилуйя. déclare, comme nous avons lu dans Éphésiens, le chapitre 5, Библия говорит, как мы читали в Ефесянам в 5 главе. nous devons racheter le temps. Дорожите временем. Aujourd'hui, le Seigneur nous interpelle par le Saint-Esprit Сегодня Бог Духом Святым говорит к нам, à regarder comment nous gérons le temps qui nous est donné. чтобы мы посмотрели, как мы управляем временем, которое нам дано. Qu'est-ce que nous faisons de ce temps? Что мы делаем с этим временем? Comment nous investissons ce temps? Как мы инвестируем это время? Comment nous gérons notre journée? Как мы управляем своими днями? Que le Saint-Esprit te donne la connaissance et l'intelligence Пусть Дух Святой дает тебе и понимание, и знание, de bien utiliser ton temps. чтобы правильно управлять bien своим utiliser mon временем. temps. И правильно, чтобы я мог тоже управлять своим временем. Ferme tes yeux, nous allons finir. И мы будем закрывать глаза, будем молиться. Père, nous voulons te dire merci. Отец, мы хотим сказать тебе спасибо. Nous te disons merci Мы pour говорим cette спасибо тебе prédication. за это служение. Père, si tu as donné cette parole Господь, если ты дал это слово, et que tu as permis que je sois le canal par lequel tu veux bénir ton peuple, и ты позволил, чтобы я стал каналом, через который ты хотел благословить свой народ, c'est parce que tu veux parler à quelqu'un. это потому, что ты хочешь говорить с кем-то. Avant tout, c'est à moi que tu veux parler. Прежде всего, ты хочешь говорить со мной. Tu veux montrer comment nous devons gérer notre temps. Ты желаешь показать, как нам нужно управлять своим временем. Tu veux nous montrer l'importance du temps. Ты хочешь показать важность времени. Parce que le temps passé, Потому что время, которое уже прошло, je ne peux pas le récupérer. мы не сможем его опять Je получить ne peux назад. pas non plus arrêter le temps. Я также не смогу остановить время. Mais tu donnes l'intelligence. Но ты даешь мудрость, Comment gérer le temps qu'il me reste. как управлять тем временем, которое остается. Papa, le temps, c'est la vie. Папа, время – это жизнь. Le temps, c'est toi qui as le contrôle du temps et des circonstances. Именно ты хозяин времени и обстоятельства. Donne à mon frère et à ma soeur Дай моему брату или моей сестре l'intelligence de bien utiliser son temps. мудрость, как правильно распоряжаться временем. Et surtout la révélation Особенно откровение de comprendre, d'être exposé à ta parole, понимать и быть открытым перед Словом Твоим. de te servir Служить Тебе.
Pas de courir derrière le salaire. Не бегать за зарплатой. Bien que ce n'est pas mauvais. Конечно, это неплохо. Mais bien au contraire, d'être d'abord à ton service. Но прежде всего быть на службе у тебя. Et tout le reste, comme tu le dis dans ta parole, И все остальное, как ты об этом говоришь в своем слове, viendra. приложится. Père, je prie pour quelqu'un aujourd'hui. Отец, я молюсь за кого-то сегодня. Je prie pour quelqu'une aujourd'hui. Я молюсь за кого-то сегодня, Et qui ne sait pas comment partir parce qu'elle n'a pas le temps. который не знает, как быть, потому что у нее нет времени. Je prie que tu donnes la sagesse Я молюсь, чтобы ты дал мудрость dans la gestion. в управлении. Je prie pour quelqu'un qui est occupé. Я молюсь за кого-то, кто настолько занят. Je prie pour quelqu'un qui n'a jamais le temps. Я молюсь за кого-то, у кого никогда нет Il est времени. tellement occupé. Настолько занят. Mais en réalité, Но на самом деле il n'est pas occupé. он не настолько C'est занят. juste l'impression que nous avions. Это просто ему кажется так. Je prie que tu ouvres les yeux, Я молюсь, чтобы ты открыл qu'on глаза, puisse le comprendre. чтобы мы это понимали, Que le véritable succès, что настоящий успех c'est en te servant. это когда мы служим тебе. Tout le reste Все остальное viendra. приложится, Parce que c'est toi le Seigneur потому что ты, Господь, qui donne la force, даешь силу, qui donne l'intelligence даешь мудрость d'amasser les richesses. приобретать богатство. Oh, nous te remercions, Papa. Спасибо тебе, Господь. Je prie pour celui qui va regarder cette Я молюсь за prédication. того, кто будет смотреть позже эту проповедь. Je prie pour celui qui regarde en ligne en ce moment. Я молюсь за того, кто смотрит прямо сейчас онлайн. Je demande que ta sagesse Я молюсь, чтобы твоя мудрость puisse le trouver là où il se trouve. нашел его там, где он есть. La sagesse dans la gestion du temps. Мудрость в управлении времени. La sagesse d'avoir la révélation qu'il faut s'exposer à toi. Мудрость в том, чтобы иметь откровение, что нам нужно быть с тобою. C'est pas l'argent qui doit être en premier, Не деньги на первом плане, mais c'est toi qui es en premier. но ты, Господь, на первом Et плане. quand tu es en premier, И когда ты на первом плане, tu donnes la priorité. ты даешь Tu donnes cette sagesse мудрость, de la gestion. чтобы мы правильно Père, управляли. je te remercie pour cette Отец, благодарю за это слово. Merci que tu nous as fait du bien. Спасибо, что ты благословил нас. Merci que tu vas continuer à nous enseigner. Спасибо, что ты продолжишь нас учить. Tu vas continuer à nous élever. Ты продолжишь, Боже, нас поднимать. Dans le nom puissant de Jésus, В могущественном имени Иисуса. nous avons prié. Мы молились. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Maintenant, je vais inviter mon frère Martin. И сейчас я приглашаю моего брата Мартин. Il va nous faire un témoignage et ça sera le temps des aumônes et des offrandes. Он даст нам свидетельство. Это также время для наших приношений и Que le пожертвований. Seigneur nous bénisse. Пусть Бог благословит. Amen. Аминь. Merci, mon frère. Спасибо, мой брат. Merci, Charlemagne, pour cette fantastique parole. Спасибо моему брату Шалиману за это прекрасное слово. Merci, mon frère. Cette semaine, il m'est arrivé quelque chose d'extraordinaire, en fait, vendredi. Et j'aimerais vous en parler. В эту пятницу со мной произошло что-то такое потрясающее. Именно в эту пятницу я хотел с вами поделиться. J'ai beaucoup de choses à dire, je vais essayer de faire ce court. У меня есть много что сказать, но я как посокращаю, насколько смогу. Charlemagne parlait de rêve. Шалиман говорил о мечте. À partir de l'âge de 14 ans, j'ai toujours rêvé conduire une motocyclette. С 14 лет я всегда мечтал ездить на мотоцикле. Et quand j'étais jeune, mon père travaillait sur une ferme, il élevait des dindes. И когда я был молодым, мой папа работал на ферме, и там Des poules, des dindes. росли индюки. Il avait des employés et un de ces employés-là venait travailler à tous les jours en motocyclette. Были рабочие, и один из них всегда приезжал на мотоцикле. Et un jour, il est sorti de là où on était, de chez moi, et il s'est fait frapper par une voiture. И однажды он пришел там, где я работал, и он, когда уехал с работы, и его машина сбила. Donc, vous comprenez que quand j'ai dit à mon père à 14 ans qu'un de mes rêves était de... И вы понимаете, что когда моему папе сказал, что моя мечта это на мотоцикле, C'était non. папа сказал нет. Alors, j'ai pas nécessairement compris à cette époque-là. И я, конечно, в то время не очень J'ai понял, respecté son choix. и я уважал его выбор. Alors, je me suis dit, je vais attendre d'être rendu adulte. И я сказал, я подожду, когда я повзрослею.
Et quand j'ai quitté la maison pour me marier, pour fonder une famille, et j'ai décidé que c'était peut-être pas le temps de faire ça parce que j'avais d'autres choses de plus importantes. I kada ushori izy doma izy subisa zat simiu ia paduma no ita pakashone vrem ia patam chas vrem simiu papoje izy la io navena veni papoje. Après plusieurs années, je suis rendu à 52 ans. Posle mno swalietu je mneu je 52. J'avais ma fête en début janvier. V начале января был мой праздник. Et ma femme savait que j'avais ce rêve-là depuis plusieurs И années. моя жена знала, что у меня такая мечта есть. Et elle m'a donné des petits coups de pied. И она дала мне такие маленькие пинки. Hey, Martin, qu'est-ce que tu fais? Мартин, что ты делаешь? Tu as un rêve. У тебя есть мечта. Pourquoi tu le fais pas? Что ты его не делаешь? Почему не осуществляешь? Ah, И она начала там, ну, уже 52 года мне. ça vaut-tu vraiment la peine? Стоит ли еще? Давай. Allez, vas-y. OK, on va regarder. Говорит, хорошо, посмотрим. Et j'ai commencé à me renseigner. И я начал уже узнавать. Et ça n'a pas pris de temps que le feu est repris. И вообще, не прошло. И какое-то время, что опять эта мечта зажглась внутри меня. J'ai passé tous mes cours, Я прошла все, что нужно было, все занятия. tous les examens. Все экзамены. Le dernier examen était vendredi. И последний экзамен был в пятницу. Et j'avais vraiment très bien étudié. J'étais sûr de mon coup. J'avais une confiance incroyable. Я настолько был уверен в себе, я так читал, так занимался, просто у меня была такая уверенность. Et avec tout ce qui s'est passé sur la route, mes professeurs qui me disaient à toutes les fois que j'étais très bon conducteur, ma confiance était là. И вот когда я учился, все, что мои учителя мне говорили, то есть моя уверенность просто поднялась еще. Mais il est arrivé tellement de choses vendredi. Но в пятницу столько всего случилось. Bref, j'avais une nervosité terrible. Я так нервничал, как никогда. J'ai rien fait comme j'étais supposé de Я faire. ничего такого не сделал, как я должен был сделать. Абсолютно ничего. Alors, à la fin, j'ai été voir l'instructeur. И в конце я пошел к инструктору, Et l'instructeur m'explique les choses et dit, regarde, и инструктор объясняет мне, вот смотри там. si je regarde ça, tu passes pas. Если я на это все посмотрю, ты не проходишь. Tu n'as pas les notes qu'il faut. У тебя нет тех оценок, как нужно. Mais j'ai vu que tu étais nerveux. Но я увидел, что ты нервничал. Je peux oublier telle chose Я могу то забыть, на то закрыть глаза, на то закрыть глаза, на то закрыть глаза. pour te faire passer juste. Для того, чтобы ты прошел, просто прошел. De toute façon, sur ton permis, ça ne sera pas écrit ton pourcentage, ça va être écrit ton Все равно passé. на правах там же оценку не пишут. Tout le temps que j'étais nerveux, Все время, когда я нервничал, je me disais, Seigneur, aide-moi, je suis pas capable, j'ai tout oublié. я говорю, Господь, помоги, я все забыл. Est-ce que le Seigneur a enlevé ma nervosité? Как вы думаете, Господь убрал мою нервозность? Non, Нет. parce qu'il y avait quelque chose de meilleur pour moi. Потому что было что-то лучше для меня. Je suis arrivé devant l'instructeur Я пришел перед инструктором, et je suis arrivé devant mon échec. и я пришел перед своим неудачей, не сдачей экзамена. Mais le Seigneur a dit, non, Господь сказал, нет. moi j'ai décidé que tu passais. Я решил, ты пройдешь. Et à ce moment-là, j'ai compris quelque chose. И в это время я что-то понял. Que j'avais compris depuis longtemps, mais Что vraiment, я раньше понимал, но сейчас еще по-другому vraiment открылось. cette fois-là, je l'ai incorporé dans chaque fibre. И в этот раз вообще в каждую частицу моей души вошло. Si je respire, c'est par sa volonté. Если я дышу, это потому что Он хочет. Si je marche, c'est par sa volonté. Если я хожу, это по Его воле. Si je réussis quelque chose, c'est par sa volonté. Если у меня что-то получается, также по Его воле. Dieu décide quelque chose, Если Бог что-то решает, c'est sûr que ça va arriver. будь уверенным, это случится. Merci Seigneur. Спасибо, Господь. Il a fait ça pour me montrer Бог это сделал, чтобы мне показать, que c'est grâce à lui, что это благодаря Ему. pour que je lui rende gloire. Чтобы я прославил Его. Pas à ma confiance, Не в том, что я был настолько pas aux уверенным. efforts que j'ai mis, Не потому что столько уже знал, читал. pour que je me tourne vers lui. Et je lui dis merci. Нужно, чтобы я к Нему обратился и сказал спасибо. C'est pas à cause de mes efforts, c'est Это à не cause потому, des что не из-за моих усилий, но из-за tiens, par Тебя. ta grâce. Из-за Твоей благодати. Amen. Аминь. C'est un petit peu la même chose pour les sous. Это точно так же, как и с финансами. Nous
savons que l'Église a besoin de sous, bien entendu. Мы понимаем, что церкви нужны финансы. Il y a l'électricité, la lumière, У нас есть les activités qu'on fait. разные, ну, свет, есть много, за что нужно платить. Toutes les choses physiques que l'on doit payer. ça, Все, что материально, которое мы видим. Mais nous comprenons tout ça parce que nous sommes pris avec ça au quotidien, nous aussi. Но мы, конечно, мы же люди, мы понимаем, потому что у нас дома, где мы живем, у нас тоже есть. Et parfois, on se pose la question, est-ce que j'ai vraiment les moyens? Est-ce que je peux? Иногда мы также себя спрашиваем дома, я смогу ли оплатить квартиру в этот месяц, заплатить за свет? Est-ce que Dieu va fournir? Даст ли мне Бог финансы или нет? Peut-être que vous demandez des sous au Seigneur et il ne vous en donne pas. Может быть, вы просите у Бога деньги, но Он их вам не дает? J'ai demandé à Dieu de m'enlever mon stress et ma nervosité. C'est pas ce qu'il a fait. Я попросил Бога, Боже, убери мой стресс, убери мою нервозность, но Он это не сделал. Mais il m'a donné quelque chose de bien Но meilleur. Он мне дал что-то лучше. Et grâce à ça, j'ai compris. И благодаря это я понял, Si vous avez de la difficulté à arriver, если вам трудно достичь, Dieu le sait. Бог знает, Et Dieu va vous donner. и Бог даст вам. Que ce soit une épicerie par un voisin. Это может быть питание, может быть через соседа. Peu importe ce qui va arriver, Dieu va prendre soin de vous. Независимо от того, что произойдет, Бог о вас позаботится. Ne valez-vous pas plus que des passereaux? Ну, не больше ли вы птицы? Et pourtant, Salomon, dans toute sa gloire, n'a jamais été habillé comme l'herbe. Соломон во всей своей богатстве не был одет, как одни из них. Dieu vous a en valeur. Vous avez une Вы grande лучше valeur. птицы, вы лучше лилии. Вы имеете большую ценность перед Богом. S'il m'a donné gloire pour une petite chose, Если Бог дал мне, именно чтобы я мог прославить Его за такую il va маленькую prendre вещь, soin de vous dans toutes vos besoins Бог essentiels. позаботится о ваших нуждах. C'est clair. Это ясно. Alors, peu importe ce qui arrive dans votre situation financière, Все, независимо, все, что происходит в вашей финансовой жизни, Dieu va vous bénir. Бог благословит Vous вас. allez maintenant bénir les finances Я сейчас буду pour молиться за l'Église финансы, et за les церковь finances dans vos vies. и финансы в вашей жизни. Merci Seigneur Dieu pour toutes choses. Спасибо, Господь, за всякую вещь. Merci pour ta force et ta gloire. Спасибо за Твою силу, за Твою славу. Merci pour ta patience. Спасибо за Merci pour ta douceur. Твою верность. Merci Seigneur Dieu, Christ Dieu mon roi, Спасибо, Господь Иисус, parce que tu prends soin de nous. потому что Ты заботишься о нас. Même dans les petites choses, Даже Seigneur, в tu es маленьких là. вещах Ты здесь. Dans les choses essentielles, Seigneur, tu vas être В là. том, что необходимо, Ты Dans будешь в nos этом. finances personnelles, В наших финансах, dans nos besoins, в наших нуждах, dans la nourriture, dans le vêtement, dans le в пище, coucher, в Seigneur, одежде, во всем. tu vas être là. Ты будешь здесь. Je te demande, Seigneur, de bénir nos finances. Я прошу, Господь, благослови наши финансы. Donne-nous suffisamment, Seigneur, Дай нам достаточно, Господь, pour combler nos besoins. чтобы наши нужды были восполнены. Et donne-nous plus, Seigneur, И afin que дай nous нам puissions еще больше, для того, чтобы мы также могли благословлять других людей. bénir nos frères et nos sœurs Благословить наших братьев и сестер. et bénir cette Église. И благословлять нашу церковь. Et je te demande, Seigneur, de donner de la sagesse à ceux qui vont gérer cette И я affaire, прошу, Господь, дай мудрость управляющим этими afin финансами, que les choses soient faites чтобы все pour ta управлялось gloire, для Твоей славы. pour ta gloire, Для Твоей славы. pour ta gloire, Для Твоей pour славы. ta gloire. Для Твоей славы. Merci, Seigneur, de nous donner Спасибо, cette chance Господь, et cette что Ты opportunité даешь нам эту шанс, эту de возможность, servir ta gloire. чтобы мы могли просто служить Твоей славе. Je vous rappelle que la petite boîte ici verte est pour l'Ukraine, nos frères et nos sœurs qui ont besoin là-bas. Я напоминаю, что этот зеленый – это для Украины, наших братьев и сестер, мирные жители Украины, которые там находятся. Ici, c'est pour l'Église. И в красном там это для церкви. Vous pouvez toujours le faire en ligne. Вы si также vous это можете, préférez. вы также можете это делать через Интеракт Nous avons или ici les PayPal. informations nécessaires. Есть PayPal, есть Интеракт, можете это делать. Sur ce, je vous souhaite une belle semaine. И я вам желаю хорошей недели. Je vous invite à vous présenter et ensuite, mon frère a quelque chose à vous dire. У моего брата есть что нам сказать. У моего брата есть что сказать.
Merci. Bonne semaine. Alléluia. Merci. Merci beaucoup, Hallelujah. Martin. Merci. Que Dieu te bénisse. God bless you, Gaspard. Je chasse. Как это сейчас? Если у вас есть пожертвования, вы можете жертвовать. Si vous avez vos offrandes, vous pouvez s'aimer. Вы также это можете делать через Интерак. Vous pouvez le faire également au travers d'Interact. Кто же я, что Всевышний Царь Меня призвал. Я блуждал, но любовь твоя меня нашла. О, меня нашла. На свободу Аллилуйя, Иисус. мне, Иисус навек. Я дитя царя, знаю я. Я свободен, искупленный, Он милостив. Был я разве в грехах, но жизнью заплатил за мои грехи. На свободу мне, Иисус навек. Я дитя царя, знаю я. В доме есть всегда место для меня. Я дитя царя, знаю я. Богом избран, не оставлен. Я знаю, кто я в тебе. Твоим другом был я назван. Я знаю, кто я в тебе. Богом избран, не оставлен. Я знаю, кто я в тебе. Твоим другом был я назван. Я знаю, кто я в тебе. Да, я знаю, кто я в тебе. Я знаю, кто я в тебе. Alléluia. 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 Slava Bogu. Gloire à Dieu. Slava Bogu. Slava Bogu. Slava Bogu. Gloire à Bogu Dieu. blague. Gloire à Amen. Dieu. Dieu est bon. Amen. Каждому из нас Бог любит тебя. Dieu t'aime. Бог любит тебя. Dieu t'aime. И знаете, я не могу закончить собрание, Je ne peux pas arriver à la fin, не terminer le culte обратившись к каждому из вас. et de ne pas parler à chacun d'entre vous. Потом у меня будет очень важное объявление еще, которое я буду делать, очень важное объявление. Après, je vais avoir une annonce très importante. Но я хочу к каждому из вас обратиться. Et j'aimerais parler à chacun d'entre vous. Если вы здесь, Et si vous êtes ici, но вы здесь. mais comme vous êtes ici, Потому что это не если, это вы здесь. c'est pas si Скажи mais vous по-другому, êtes là. так как вы здесь. Je dirais d'une autre manière, comme vous êtes là, Только я не знаю, seulement je ne sais pas, знаете ли вы Est-ce Иисуса que- Христа как личного Спасителя и Господа. connaissez-vous Jésus-Christ comme votre Seigneur? Это самое важное. C'est ce qui est le plus important. Бог говорит о спасении. Dieu parle du salut. Знаете ли вы Иисуса Христа как Господа и Спасителя в вашей Est-ce que жизни? vous connaissez le Seigneur Jésus-Christ comme votre Seigneur et comme celui Отдавали votre ли sauveur? вы однажды свою жизнь Ему? Est-ce qu'un jour vous avez donné votre vie au Seigneur? Мы можем все пропустить. Nous pouvons tout rater. Самое важное Ce qui est le plus это important, отдать свою жизнь Иисусу Христу. c'est de donner sa vie au Seigneur Jésus. Это самое важное. Ce qui est le plus Чтобы Бог important. простил все грехи. Et pour que Dieu Потому что pardonne tous Библия les говорит péchés. нам, La Bible что déclare Иисус Христос, Он жил на этой земле. que Jésus-Christ a Он vécu sur la умер terre. Il est mort на кресте. sur la croix. Он страдал. Il a Он souffert. был мучим. Il a été mutilé. Он был обезображен Il a été frappé, flagellé. из-за тебя, Et pour toi из-за меня. et pour moi. И Библия говорит, Et la Bible что déclare, когда мы с тобой et quand toi et moi, признаем Его et quand nous le как reconnaissons Господа
comme И notre как Спасителя. Seigneur, comme notre И когда мы Sauveur. молимся, и мы просим, чтобы Он спас и простил все грехи. Et quand nous prions, nous demandons qu'il nous sauve, qu'il Библия говорит nous нам, pardonne. что кровь Его, которая была пролита La тогда, Bible déclare que ça, она sang qui a été омывает versé, нас от всякого греха. ce sang nous lave de Она tous les омывает péchés. любого человека. Il lave toute personne. Какие ни были бы грехи, кровь Христа омывает. Peu importe les péchés commis, le sang de Jésus-Christ Поэтому les я lave. обращаюсь к тебе. Voilà pourquoi je В этом parle à toi. зале. Tu es dans la salle. Возможно, ты знаешь об этом. Peut-être tu connais de ce Возможно, que ты tu parles. слышал. Peut-être tu as Но entendu ты не parler имеешь de эту cela. уверенность. Mais tu n'as Ты pas не cette знаешь, assurance. Tu sais pas. я сделал или не сделал. Est-ce que je l'ai fait Я ou уже je l'ai pas покаялся или fait? нет. Est-ce que je me suis Господь repenti мой ou или pas? нет. Est-ce que Если mon у Seigneur тебя ou pas? возникают такие вопросы, Si tu as ce genre de questions, значит, точно тебе оно нужно. ça veut dire que tu en as besoin. Потому что если ты знал, ты знаешь об этом. Parce que si tu le savais, tu devais avoir la confirmation à l'intérieur. Поэтому я обращаюсь, если вы имеете какие-то вопросы, это я, это не так, это к тебе. Voilà pourquoi je te parle, je t'interromps. Я хочу помочь Si тебе c'est toi, молиться. je vais t'aider à prier. Чтобы Иисус вошел в твою жизнь. Et que Jésus rentre dans ta Чтобы vie. Бог спас тебя. Que Dieu puisse te Чтобы sauver. ты принял Иисуса как Господа и Спасителя твоей жизни. Que tu reçois Seigneur Jésus comme ton Это sauveur. самое et ton лучшее в этой жизни. Seigneur. C'est ce qui est de plus Что important ты можешь сделать. que tu peux Это faire. принять Иисуса как Que tu Господа и Спасителя. reçois Jésus. Все остальное, оно приложится. Tout le reste sera Самое donné. важное Ce qui est – это de plus спасение. important. C'est le Поэтому я salut. обращаюсь ко всем, которые здесь с Voilà нами. pourquoi je parle à tous ceux Если qui sont вы ici. еще этой молитвой не молились, Si tu n'as pas encore fait cette поднимите prière, руки, где вы есть, я вам помогу молиться. juste élève ta main, nous allons prier avec toi. Я к вам обращаюсь в зале, пожалуйста. Je parle à vous Просто dans la поднимите salle. руку в знак согласия. Juste élève ta main, dis que tu veux. Для меня важно, не просто чтобы вы были с нами, важно, чтобы вы Moi, были c'est спасены. important que vous soyez Это не для sauvés. меня, это для Бога важно. C'est Чтобы pas pour это moi, ваше c'est pour спасение, Dieu. не просто C'est присутствие, это important votre спасение. salut. Итак, Et voilà. если вы задаете себе вопрос, это ко мне, не ко мне, значит, это вам нужно. Si vous posez la question, est-ce Это que не vous- магия, это ничего такого плохого. Vrai. Я просто помогу вам молиться, это простая молитва. c'est pas la magie, mais je vais vous aider à prier sur une prière Пожалуйста, еще simple. раз, Encore une fois, élevez vos mains, s'il vous поднимите plaît. руку, если вы хотите помолиться со мной. Я S'il вам vous plaît, помогу levez молиться. votre main si vous voulez qu'on prie ensemble. Il y a une main là-bas? Je vois pas. Ok, ok. Я просто не видел. Окей, спасибо большое. Я не видел, потому что Йог стоит перед вами. Хорошо. Слава Богу. Я вас вижу, слава Богу. Пусть Бог вас благословит. Amen. Il y avait un frère ici aussi. Молодежь, я вас вижу. Ты знаешь, что Господь... Можешь встать на время? Ты спасена? Да? Хорошо. Где это было? И что произошло? Можно чуть тише музыка. Ну, ты спасена? Да? Хорошо. Ты рождена свыше? А вы можете мне сказать, что такое рождение свыше? Минутку, фразу одну. Не? Хорошо. Тебе нужно рождение свыше. Хорошо? Тебе нужен Иисус Христос. Тебе нужно. Вам тоже нужен Иисус Христос. Хорошо? Это не страшно. Это самое лучшее решение, которое мы можем принять в жизни. Это отдать свою жизнь Богу. Мы ничего не теряем. Никто, признав свои грехи Богу, ничего не теряет. Quand vous reconnaissez vos Мы péchés, devant ничего Dieu, не nous, теряем. on ne perd rien. Мы приобретаем жизнь с Богом. Mais nous gagnons plutôt la Поэтому vie avec Dieu. там, где вы есть, Là où vous êtes, мы будем молиться вместе. nous allons prier ensemble. Будем молиться вместе с вами. Nous allons prier ensemble avec vous. Также я обращаюсь к вам. Et je parle également Драгоценный. mon frère, bien-aimé. Женя, C'est génial. Женя, вам Иисус нужен. Будем Nous avons молиться. besoin de Jésus, nous allons prier. Амин. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. И все, которые сейчас будут молиться, давайте сюда выходите ко мне. Et ceux pour lesquels on va Это prier, шаг, venez ici. это тебе On va надо prier. ломать свое стеснение, как стыд. C'est juste Сюда un выходите, pas. мы помолимся с вами. Un pas, venez si on va prier Да. pour vous. Выходите сюда со мной, не бойтесь, Venez, не бойтесь, venez, on никто va вас не prier. съест. Вы одна выходите, да. Помогите церковь, кто будете с ними. Не бойтесь, не бойтесь. Это, Venez, знаете, это, on est ensemble. вот мы ломаем стеснение. Это дьявол не хочет. Есть кто, который не хочет, но мы ломаем это чувство, мы ломаем это чувство. On y va. Мы ломаем это чувство. Ничего такого плохого нету. Il Запомните n'y a rien de одно. mauvais par rapport à То, что ça. происходит, это Tout ce qui se самое passe, лучшее, c'est ce qu'il y a de что вы mieux могли сделать перед Богом. que vous avez fait devant Dieu. Отдать свою жизнь Богу. De donner votre vie au Вы Seigneur. не мне это делаете. Pas à не moi, vous кому-то le faites. здесь. Pas Это à Богу. quelqu'un ici, mais vous faites à Это Dieu. Богу. Это между вами и Богом. Я C'est entre просто vous et Dieu. как проводник. Просто Je suis là comme показываю un как. canal. Я Vous не montrez прощаю comment. грехи. Je ne pardonne pas les У меня péchés. своих было вот так столько.
J'en ai tellement Mine moi-même. to jinu jabu shubi on mine prastil. J'avais besoin que lui aussi me pardonne. Kaki vu si wina ya vous pas maguva. Mine to Comme kaza vous, kuta aujourd'hui, je vous pamog. aidé seulement. Ou kazal kak malitsa. Quelqu'un m'avait aidé. Ici vonia ya pour ça femme to j'ai pas magayo ou kazal Aujourd'hui, kak malitsa. moi aussi, je vais vous aider. Votre frère m'a Moi, vu to j'ai kada kamuta to j'ai pas mojiti kak il y aura malitsa. un temps que vous allez également aider les autres. Yani prasha ugrehi. Je ne pardonne pas le Vasha péché. malitwa itani muni. Voilà, Vasha votre prière, malitwa ce n'est pas à etaburit moi, bo. c'est au Seigneur. Ya vas du. Vidu bacha vas sabul? Vikati vous vimesi. attends. Mesi vikati. Macha. Da ole snip vikati vimesi da. Venez Ya ensemble. vas sabul. Ya je vas spino vijo. Kaneshna. Slava Bogu za vas. Gloire à Dieu pour vous. Budi malitsa. Nous allons prier. Ni ani kaji snik tu j'ai ta dial adnajdi. Un jour, eux aussi, ils ont fait ça. Moi aussi, j'ai fait la même chose. Kaji is nash greshnik. Chacun de nous est pécheur. Izies muni mu bogu ni sabshem kaki grehi mu savershil. Et ici, nous ne disons pas à Dieu quels sont les On péchés que nous avons itaki commis. znait. Il les connaît déjà. Anam vache grehi ni nujni. Et nous, on n'a pas besoin de connaître vos péchés. Poeta mu imina on prashet on ignite. Voilà pourquoi c'est lui qui pardonne, c'est Non. lui qui les connaît. Ya pa magayo prosta malitsa shubi prasit shubi bok prasil si grehi a catholic on uji znait. Je vous demande, je serai là pour vous aider à ce que vous priez qu'il vous pardonne les péchés qu'il connaît déjà. Poeta mu Voilà budi pourquoi malitsa. nous allons prier. Bible gabarit nam. La Bible déclare, Yesli si mu budim svami. avec vous, Verit. nous allons croire Isus Christos que Jésus-Christ, est un lichnost. c'est une personnalité. Will na été zemli. Qui était sur cette terre. Croyons en cela. Veta vérité. Est-ce que vous croyez qu'il y avait Jésus-Christ qui était sur cette terre? Veta vérité. Croyons cela. Хорошо. Bible говорит, La что Bible он déclare умер, qu'il est mort. но в третий день Le troisième jour, он воскрес из мертвых. il est ressuscité des morts. Вы в это верите? Vous croyez en cela? Верите в это? Vous croyez en cela? Вот условия, которые Voici нужны, les чтобы conditions можно было к Богу обратиться. И все. pour lesquelles qui nous permettent. Потому что именно Он прощает. Voilà, Потому что Dieu. если бы вы не верили, что Он воскрес из мертвых, C'est lui qui pardonne. не Si vous были ne croyez pas прощены, qu'il est потому что именно Он ressuscité, прощает. c'est lui Если qui вы не верите, что pardonne. если вы Он умер, тогда кто будет прощать, если Он не воскрес из Et мертвых? si vous ne croyez pas qu'il est ressuscité, qui va maintenant pardonner vos Мы péchés? будем молиться сейчас. Nous allons prier maintenant. Они также с нами будут молиться. Они тоже Nous allons будут également молиться. prier avec nous. Хорошо? Будем молиться. allons- Повторите эту молитву за мной. Répétez cette prière après moi. Только вы можете закрыть глаза, чтобы вы не смущались, но поймите, то есть вы не мне эту молитву, я хочу это, ставить большое ударение. J'aimerais que Эту vous молитву вы compreniez Богу, que я просто cette помогаю prière, вам. ça ne Это вы s'adresse эту pas à молитву moi. Богу говорите, но не мне. Vous adressez Вы cette это prière à Богу Dieu. говорите, не C'est à мне. Dieu que vous ne parlez pas à moi. Amen. Amen. Мы молимся со мной, пожалуйста, Прием. повторите за мной. Так говорите, чтобы вы сами себе слышали, то есть вслух. Je veux prier à telle Ça va. sorte que vous allez vous entendre. Господь Иисус, я благодарю Тебя Je te remercie, Seigneur, за этот день, pour cette journée, за Твою любовь. pour ton amour. Я благодарю Тебя, Je te remercie что Ты умер que tu es mort вместо меня à ma place на Голгофском кресте. sur la croix de Golgotha. Иисус, Jésus-Christ, прости pardonne-moi все мои грехи. tous mes péchés. Омой меня своей кровью. Lave-moi par ton sang. Очисти меня. Nettoie-moi, purifie-moi. Я признаю Тебя Je te reconnais comme Seigneur, своим Спасителем comme son Sauveur и своим Господом. et comme son Seigneur. Я отдаю Je te donne Тебе свою жизнь. ma vie. Прошу Тебя, Je te demande, Святой Дух, Saint-Esprit, войди в мою жизнь. rentre dans ma vie, Войди в мое сердце. rentre dans mon cœur. Пусть спасение Божье Et que le salut de Dieu войдет внутри моей жизни. rentre à l'intérieur de ma vie. Святой Дух, Saint-Esprit, помоги мне aide-moi следовать за Христом. de marcher après Jésus-Christ. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Знаете, возможно, вы ничего такого не ощутили, да? Там Il y a quelque chose que vous n'avez pas senti. там ничего такого не произошло. Il y a Но quelque chose que vous n'avez pas vu. Библия говорит, что La это Bible по déclare, вере. c'est par la foi. Точно так, как вы верили, что Иисус умер и воскрес, вы же его никогда не видели. Иисуса C'est la même Христа. façon que Живем vous avez так. cru que Jésus Вы его не Christ a видели. vécu. И вы его не Vous l'avez видели. jamais И вы- vu. И я тоже его не видел Je так. n'ai jamais vu Но également. я верю. Mais je crois. Точно так же De la même вам façon, нужно верить, что вы croire с этого момента вы спасены. à partir de ce moment, vous êtes Вы sauvés. спасены. Vous êtes Вы sauvés. стали теперь детьми Vous êtes Божьими. devenus les enfants de Dieu. Это Библия говорит. Не Ce я que la хочу Bible вас déclare. убедить, нет. C'est pas moi qui vous Библия convainc. так говорит, что C'est ce que теперь, la Bible именно только déclare. теперь,
de stali maintenant, jetmi vous êtes Boji. maintenant des enfants de Dieu. Potem ja pozdrawляю вас. Voilà pourquoi je vous félicite. Bóg błogosławi was. Que le Seigneur vous bénisse. Bóg was błogosławi. Que le Seigneur vous bénisse. Bóg was błogosławi. Que le Seigneur vous Bóg was bénisse. błogosławi. Que le Seigneur vous bénisse. Пожалуйста, S'il vous plaît, мы рады. nous sommes contents. Если у вас есть Библия, если у вас нет Библии, Si vous avez в une конце Bible, собрания, il я n'y с a pas вами de Bible, еще пообщаюсь, в конце собрания, если нет Библии, мы вам дадим Библию. Если у вас была Библия, вы могли изучать Слово Божье. à la fin, on va vous donner une Bible pour que vous puissiez étudier Это la если у parole вас de нет Dieu. Библии. У нас есть Библия, мы вам дадим Библию. Nous avons la И Bible, также, nous vous donnons un cadeau. там, где вы живете, если рядом есть церковь, Là où vous нужно vivez, s'il y a посещать une церковь, église qui est найти à côté, церковь. vous Мы вас devez приглашаем сюда. Но fréquenter если там, где l'église. вы есть, там удобнее, пожалуйста. Ну, вас Si là où приглашаем vous êtes сюда, là, il y a так une мы здесь église, собираемся. vous pouvez aller dans cette église. Sinon, vous Но pouvez не venir только sur здесь. cette Если там église. есть церковь, такая Partout. церковь, такое Là où il y направление, a une пожалуйста. église dans cette direction. Пусть Бог вас благословит. Que le Пожалуйста, Seigneur vous проходите. bénisse. Слава Богу. Merci. Дайте Voilà. Богу большую славу. Acclamons le Seigneur pour eux. Аллилуйя! Alléluia. Аллилуйя! Alléluia. Бог благ! Dieu est bon. Бог благ! Dieu est bon. Бог хороший! Dieu est bon. Амен. Amen. Амен. Итак, дорогие, я хочу пригласить семью Мфера. Et bien aimé, je vais inviter la famille de Mfera, Charlemagne, Nathalie et les enfants. Мы будем, они уезжают в течение недели, поэтому мы хотим их благословить. ils vont voyager au courant de la Мы хотим semaine. молиться за них. Nous voulons prier pour eux. Tu peux traduire en attendant. Мы будем молиться за них. On va prier pour la famille Charlemagne. Служение на первом месте. Даже благословение не надо. Мне служение переводить. Il a dans sa vie le ministère en premier lieu dans sa vie. Ну, чуть-чуть туда, потому что тут я не хочу быть ребенка. Хорошо, чуть-чуть там, тут дует сильно. Хорошо. Слава Богу, мы простом свои руки, они уезжают на вот. Il voyage bientôt. Я не скажу когда, Je ne sais pas quand, mais bientôt. но они уезжают. Et il voyage la semaine. Не на совсем. Они не миссионерами уезжают, нет. Они поедут вернуться. Ils vont en vacances pour un moment, pour se reposer. Несколько дней поедут вернуться, поэтому они как пускай чему Ils vont et il revient. Амен. Поэтому давайте простем свои руки, мы будем On va prier благословлять. pour eux maintenant. Аллилуйя, Господь Бог, спасибо Тебе за Твое присутствие, Господь, среди нас, Merci de за ta Твою любовь. présence. Merci de ta présence. Господь, мы благодарим, Господь, за Nous te bénissons. семью, Nous te bénissons pour cette famille, да, Господь, семью Мфера, la famille de Божий, Charlemagne Ferra. за то, что Ты здесь. Comme tu es ici. Спасибо, Боже, за Наталью Божью, спасибо, Боже, за Шарлеманя и за детей, Merci Господь. pour Nathalie et Charlemagne, monsieur. Мы, как церковь, благословляем их. Comme И Бог, église, который благословляет выхождение, nous leur bénissons au nom de Jésus-Christ. Ты благословляешь выхождение, Tu bénis leur départ Ты также благословляешь вхождение. et tu bénis leur arrivée aussi. И мы Seigneur. также просим, чтобы Ты благословил, Боже, и пребывание их там. Nous demandons que tu puisses leur bénir là-bas Чтобы aussi. рука Твоя, Божья, была над ним. Pour que ta main soit avec eux. Чтобы Ты защищал и оберегал их. Que tu puisses les défendre, les protéger. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Чтобы они прекрасным образом, Боже, провели это время. Que tu puisses passer des Чтобы bons Ты moments là-bas. благословил их отношения. Que tu puisses bénir Чтобы Ты управлял всем, relations. Господь Божий, среди них. Que tu sois avec eux partout. Во имя Au nom de Иисуса. Jésus-Christ. Отец Бог. Mon Père, Чтобы они были благословением qu'il soit там, где une они bénédiction находятся. pour beaucoup de personnes là-bas. Да, чтобы они были благословением. Pour qu'ils soient une bénédiction pour Но beaucoup de также, personnes. чтобы они были в благословении там. Que qu'ils soient dans la bénédiction aussi là-bas où ils Во seront. имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Мы как церковь, мы любим их. Comme église, nous les aimons. Мы любим их. Nous les И aimons. мы говорим, Бог, благослови Nous их. les demandons, bénis leur Seigneur. Во имя Au Иисуса nom de Христа. Jésus-Christ. Во имя Au Иисуса nom de Христа. Jésus-Christ. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Во имя Au Иисуса nom de Христа. Jésus-Christ. Аллилуйя. Alléluia. Амен. Amen. Амен. Amen. Амен. Amen. Слава Богу. Пусть Бог Слава. благословит, пожалуйста, Que проходите. Dieu vous bénisse. Мне кажется, что он смотрит, Рональдо смотрит. Он Рональдо смотрит. Когда забивает гол. Yes. Слава Богу. И объявление важное. Я знаю, объявление важное. Знаете, в Монреале тут есть много церквей. Quelqu'un peut traduire? Tu peux traduire? Traduire. Знаете, в Монреале... Садитесь, пожалуйста.
Есть объявление для всех церквей Монреаля. Il y a on veut Une annonce. une annonce pour les églises à Montréal. Суббота 13 июля. Samedi le 13 juillet. Суббота 13 июля Samedi le 13 juillet, будет марш Иисуса. il y aura une marche de Jésus-Christ. Это когда все церкви шествуют. C'est quand toutes les églises marchent dans la rue. Это будет 13 июля. Ce sera le 13 juillet. Поэтому приглашаю также всех вас C'est pour ça que je vous demande de venir, принять участие. vous invitons de venir. Это очень важно. C'est très important. А то мы часто говорим, о, вот эти, просто они там, им дают какой-то целый день в городе, в центре города, и они там шествуют. Et souvent on regarde comme les Оставьте autres, Роналду второго. comment les autres se manifestent et on dit que nous on ne manifeste pas. Mais maintenant nous on va manifester. Знаете, я просто comme я говорю, да, те, которые поставили, ну, мы все жалуемся, о, вот эти, они вот по всему городу ходят, и там ходят, и такие раздеты, и такие, раза. Мы жалуемся, теперь это нам дают, это наше. Souvent, nous disons que les autres manifestent, montrent, ils sont déshabillés et ils manifestent dans la rue. Et bien aujourd'hui, ce sera nous, chrétiens, on va manifester dans la rue de Montréal. C'est pour ça qu'on vous le demande de venir. Поэтому планируйте быть. Vous pouvez planifier ça. Суббота 13-го. Le 13 juillet, un samedi. Место это Place du Canada. La place, ce sera la place du Canada. Это métro Bonaventure. Le métro Bonaventure. Но если вы зайдете на нашу страницу на Facebook, там есть информация. Vous venez dans le Facebook, vous allez voir toute На texte нашу marqué. церковную страницу Facebook Dans Facebook, есть. Я эту информацию тоже обязательно поделюсь allez в voir- Telegram, в наш канал Telegram тоже поделюсь там. Même dans le Telegram, vous allez voir tout, То есть у вас tout est информация marqué. будет. Les adresses et tout, c'est marqué les heures. Сбор в час начинается, в Ça час commence дня à 13 сбор. heures. Пока там сбор, и там идет концерт обычно. Молятся, концерт, Il y aura поют, concert, il y a танцевальные des gens qui vont служения, chanter, все. И в danser. 3 часа идет шествие. Et à 3 heures commence la marche. И после шествия обычно в 17 часов идет концерт, большой концерт в Et il y центре aura города. après, il y aura un grand concert après. Поэтому, пожалуйста, планируйте Vous быть. pouvez planifier cela. Знаете, мы покажем, что мы есть в этом On va городе. montrer que nous sommes chrétiens et on va montrer aux gens que nous sommes des chrétiens. Амин. Qu'il y a И пока beaucoup- шествие идет также проповедь Евангелия. Et il y aura aussi une prédication. И ты и я, мы поймем, что верующие, не только мы здесь, нам кажется, у нас так мало. Мы тогда поймем, что у нас много. Nous allons voir, nous allons remarquer qu'il y a beaucoup de chrétiens. Ce ne sont pas seulement nous qui nous sommes un peu, mais vous allez remarquer qu'il y a beaucoup de chrétiens. Чуть не сказать, нас дуже богато, и нас не подавать. Хорошо. Нас много. Nous sommes beaucoup, C'est tout le Нас monde. очень много On христиан. est beaucoup, il y a Поэтому, beaucoup de- пожалуйста, C'est pour ça que je vous приглашаю demande. всех вас. Invitez les uns les autres. Амин. Мы встречаемся тогда не здесь, прямо там на Place du On va Canada. se voir là-bas. Это метро Бонавентура, это желтая ветка. Métro Bonaventure. Там вы видите, там люди там Vous с allez voir les флагами gens, ходят, en с sortant du таблицами, с métro, vous allez футболками. voir То les есть, gens et tout. Et поэтому vous allez pas- приглашайте людей. invitez tout le Хоть monde. неверующие, семьи, Invitez приходите les gens, все. invitez les non-chrétiens, Семьями, друзей, всех берите с les собой. amis. Это будет хорошее время. Ce sera un Аминь. bon moment. Je vous invite. Давайте встанем все вместе. Mettons-vous debout. Эта информация будет у нас. Она у нас уже есть на странице церкви на Фейсбуке. Elle est dans Facebook, dans notre page. Чтобы Vous найти allez- нашу страницу, очень просто. В поисковой просто пишите «Слово жизнь Монреаль» Vous mettez на русском sur языке. Sauvagiste de Montréal et vous allez Сразу retrouver. наша церковь будет. Vous allez voir les adresses tout, И сразу лайкайте, пожалуйста. et mettez les likes. Если лайк J'aime. не будет, я проверю. Если лайк не будет, Mettez j'aime. если лайк нет, Mettez j'aime. хорошо, там информация есть. И также на нашем канале, который в Телеграме. Elle est- Если вы не знаете эту информацию в Телеграме, канал нас, подходите к Лене. Лена, Vous allez voir поднимите руку, dans- Il y a Lena qui чтобы veut она là. могла вас добавить в Elle нашу a- группу, если вы еще не в группе. Vous pouvez vous renseigner chez la sœur Lena. Давайте помолимся. Я вас просто благословен на следующей Allons неделе. prier Аллилуйя, Господь Бог, спасибо Тебе за это служение сегодня. C'est pour l'église, mais c'est pour ça. Господь Бог, я благословляю Твою церковь. On a béni cette église. Каждого, кто здесь.
Bénis if chaque sektie katuri personne. Bože atsuswali Bože Bénis paktiem toute ili ni personne qui était par là pričina. aujourd'hui. Pusrukat vaya sa Et projet ta main nas. soit avec eux, Seigneur. Gaso nauči nas upravljati vremenima. Seigneur, Da, Gospod, nauči nas i već mečtu. enseigne-nous. Nauči nas, Bože, srazat sa Bože za mečtu. Nauči nas, Bože, investirati svoje vreme v mečtu v dostiženje. Nauči nas upavat na Tibia, no nie na Sibia. Enseigne-nous, Seigneur, d'investir dans le temps, Seigneur. Nauči nas upavat na Tibia, no nie na Sibia Enseigne-nous, samych. Seigneur, nous confier à toi, Seigneur. Da, Gospod, na Tibia. Bože, ja blagoslavljam всю неделю. Seigneur, bénis toute la Для Твоего semaine. народа. Toute la Благословляю. Bénis Пусть cette двери semaine. открываются. Bénis à croix, Пусть исцеление приходит. ouvre les portes, Пусть Seigneur. исцеление приходит там, где нужно исцеление. Пусть исцеление приходит там, где нужно исцеление. Пусть финансы приходят. Пусть успех приходит. Там, где нужно экзамен сдавать, Боже, пусть приходит успех. Во имя Иисуса Христа. Пусть чудеса сопровождают Les нас. miracles dans chacun de nous. Аллилуйя. Au nom de Jésus. Благодарим Тебя, Господь. Merci, Seigneur Jésus. Во имя Au nom de Иисуса Jésus. Христа Au nom de из Jésus. Назарета. Амен. Nous disons И, Amen. Господь, мы благодарим за спасенных людей. Et nous prions pour tous ceux qui ont accepté Jésus-Christ comme Да, Seigneur et Господь Sauveur. Бог. За нашего брата и за наших сестер. Tous les frères et sœurs qui ont accepté Jésus-Christ Они comme приняли Seigneur. Тебя сегодня Ils здесь. t'ont accepté И, aujourd'hui comme возможно, те, Seigneur et которые Sauveur. онлайн с нами, также, которые Même молились. ceux qui étaient avec online en ligne avec nous, И вы тоже приняли Христа. vous avez accepté Jésus-Christ comme Seigneur et Вы Sauveur. стали теперь детьми Божьими. Vous avez devenu des enfants de Отец, мы Dieu. благословляем их. Seigneur, bénir leur Чтобы Seigneur. дьявол не обманул их. Que le diable ne peut pas les Потому что mentir, дьявол Seigneur. приходит для того, чтобы украсть, убить и Lui, il погубить. vient pour voler, pour tuer. Но Ты пришел, Mais Иисус, toi, tu es venu pour, чтобы мы имели жизнь. tu es venu pour nous donner И la мы vie, имели la жизнь с vie avec la избытком. vie en abondance. Боже, я молюсь за них. Seigneur, je prie pour eux, И Seigneur. как церковь Божья, мы все молимся, мы Seigneur, благословляем nous их. les bénissons au nom de Мы Jésus. благословляем Nous их. bénissons И мы au nom de призываем Jésus. Твою защиту и Oh, nous покровительство prions над ta ними. main dans leur vie, Seigneur. Во имя Иисуса Ta Христа. protection dans leur vie au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Итак, слава Богу. Que Dieu vous bénisse. Дорогие, спасибо Богу большое за каждого из вас, за Merci ваше comme vous êtes время. tous venus Пусть Бог aujourd'hui. хранит и оберегает Que вас Dieu vous garde, с protège. миром Божьим La paix de всем Dieu dans нам. votre vie. Аминь. Au nom de С Jésus-Christ. миром Amen. Божьим. Слава Богу. Amen.